«Мусустар-2023» приветствует вас в спортивном комплексе «Триумф», где через 2 часа начнется грандиозное шоу, подведение итогов и награждение победителей фестиваля. «Мусустар» проходил по 12 тематическим направлениям. И сегодня станут известны и оглашены имена победителей конкурсов и лидеров мнений. А увенчает торжество яркая концертная программа с харизматичной, непревзойденной ведущей Надеждой Ангарской. Дорогие друзья, добро пожаловать на «Мусустар», на праздник спорта, творчества и интеллекта. Привет, друзья! Вас приветствует Антон Васильев И Полина Долинская. Мы находимся на молодежном фестивале «Мусустар-2023», которому в этом году исполняется целых 3 года. В этом году Антон выступает в качестве организаторов и представляет себя в качестве организатора такого корнера, как блогинг. Ну, а я являюсь победителем конкурса топ-ведущих 2022 года «Мусустар» в прошлом году. И действительно, это не только конкурс талантливых, харизматичных и активной молодежи. Это место, где исполняются мечты. Моя мечта уже осуществилась. В прошлом году я вела эту программу вместе с Антоном Камоловым, встретила знаменитых людей, брала у них интервью и, конечно же, подружилась с Егором Дружининым. И, возможно, «Мусустар» в этом году исполнит еще чью-то мечту. Но давайте напомним, что вообще означает словосочетание «Мусустар». В переводе с якутского это словосочетание значит «ледоход» и означает переход от зимы к началу весны. И вот уже 3-й год в это самое время, в конце марта, в Якутске проходит этот масштабный и красочный проект. Но как же все, собственно, началось? Предлагаю ознакомиться с историей фестиваля «Мусустар». «Мусустар» проводится ежегодно с 2021 года при поддержке правительства республики. Генеральный партнер фестиваля традиционно компания «Эльга Уголь», официальный партнер – группа ВИЗ. В переводе с якутского «Мусустар» означает «ледоход». Для якутян это время стремительных, кардинальных изменений в природе. Поэтому миссией фестиваля логично было названо пробуждение и раскрытие молодых талантов. Соответственно, участники фестиваля общаются по темам, самым близким для молодежи – кино, бизнес, шоу-бизнес, IT, киберспорт и путешествия. Гостями и экспертами фестиваля становятся ведущие эксперты России в разных сферах, именитые спортсмены, признанные лидеры мнений, словом, люди, которые вдохновляют и успешно передают свои знания будущим поколениям. Основной площадкой проведения фестиваля вот уже 3-й год подряд становится Центр спортивной подготовки «Триумф». Там организуют тематические площадки, видеостудии для прямой трансляции и создания контента, многоуровневую главную сцену, устанавливают арт-объекты. Все мероприятия фестиваля, конкурсы и спортивные состязания по всей республике, как правило, проходят в течение месяца. Основные тематические направления «Мусустар» в целом остаются прежними. Это IT-технологии, искусство, танцы, мультипликация, кинематограф, бизнес, журналистика и другое. В 2021 году тематических треков насчитывалось 9. Следующий 2022 год увеличил это количество до 13, а 2023 включил в программу такие направления, как волонтерство и дипломатия. В рамках треков проходят мастер-классы и деловые игры, а участником может стать каждый желающий в возрасте от 14 до 35 лет. Для участия необходимо было лишь зарегистрироваться на сайте фестиваля. Те же, кто не смог попасть на фестиваль, смогут наблюдать все мероприятия в формате онлайн, что тоже очень удобно. К примеру, 2 года назад фестиваль в прямом эфире посмотрело 130 тысяч человек, а ко второму «Мусустар» присоединилось уже более 200 тысяч зрителей. С 14 февраля по сегодняшний день Якутск жил фестивалем «Мусустар». Каждый день участников ждали различные активности. Так фестиваль захватил сразу несколько площадок. Это театр эстрады, где прошел конкурс «Воплощай и вдохновляй», креативный кластер «Квартал труда», который собрал участников трека «Создавай и играй». Ну а мир цифровизации обосновался в стенах Северо-Восточного федерального университета. В рамках мастер-классов автор учебников для подростков, эксперт издательства просвещения Алексей Ермолин поделился с ребятами, как создавать видеоролики. А в художественном училище прошел мастер-класс от хедлайнера конкурса изобразительного искусства «Акцент», член Союза художников Российской Федерации Юрия Голикова.
В свою очередь, олимпийский чемпион Никита Нагорный вместе с супругой Дарьей во Дворце спорта 50 лет Победы открыли гонку ГТО. И мы, конечно, обозначили далеко не все площадки, которые были задействованы. Ведь МУСУСТАР проходил не только в Якутске, но и в разных районах республики. Нюрнбергский, Вилюйский, Ленский, Нерюнгринский, Анабарский, Жиганский, словом, вся республика была погружена в яркую и творческую атмосферу фестиваля. Спортивные, интеллектуальные, творческие конкурсы, а некоторые улусы даже провели свои собственные небольшие мероприятия, которые были объединены в один МУСУСТАР 2023 года. Во время фестиваля проходили весьма интересные события. Например, в Кобяйском улусе по результатам всех треков фестиваля самым молодежным поселением по результатам был признан Куйский наслег. Про Нерюнгринский район можно сказать, что там живет самая активная молодежь, ведь нерюнгринцы приняли участие почти во всех тематических направлениях фестиваля. В Нюрбе провели свой небольшой конкурс «Педагог будущего», а вот в Усьмае ученики начальных классов Петропавловской средней школы очень надеются, что в конкурсе «Эко-лидер» победит их учительница Антонина Скрябина. Ну что ж, пожелаем всем удачи, ведь именно сегодня решится все. Фестиваль проходит уже 3-й год подряд, и, конечно же, этот масштабный проект требует и серьезной подготовки. Больше нескольких месяцев эксперты фестиваля обсуждали и даже спорили. И буквально накануне фестиваля в Якутию прибыла команда почетных гостей и экспертов. Это Камила Валиева, Ильдар Гемадиев, Надежда Ангарская, Никита Нагорный, Андрей Апостолов и многие другие, чьи имена, безусловно, у каждого на слуху. На финальном концерте будут задействованы несколько тонн различной техники, без которого шоу просто бы не состоялось. Ну а так, о технике и людях мы расскажем подробнее в следующем сюжете. Дорогие гости и участники фестиваля, мы ведем последние подготовительные мероприятия. Совсем скоро, через несколько часов, мы встретимся здесь, на площадке МУСУСТАР 2023, и увидим грандиозный финал. Работа по подготовке ведется в непрерывном режиме. На фестивале будет представлена большая световая игра. Вот он, 3D-визуализатор, где это все рисовалось. То есть это вот вид спереди, вот сбоку. То есть каждый прибор, он вырисовывался изначально в 3D-визуализатор. А потом, после того, как схематично нарисован был пример реализации, то есть так должна была выглядеть картина, в общем, готовая. А на данный момент, на сегодняшний день, картина у нас вот получается. Я могу сказать, что пока что все идет по плану. Для того, чтобы все оборудование оказалось на одной площадке, потребовалось немало усилий. Мы привезли с Хабаровска, с Владивостока 3 фуры по 86 кубов. Это более 50 тонн оборудования, которое сейчас можно здесь наблюдать. Экран больше 150 квадратных метров. Все будет великолепно, все будет красиво переливаться. Экраны будут основной декорацией этого мероприятия. Гостей фестиваля ждут также и красочные фотозоны, в которых использованы необычайные дизайнерские решения. Фишка фестиваля в этом году, именно наличие 6 фотозон. Вообще в нашей практике это впервые, что мы изготавливаем, устанавливаем 6 разных друг от друга совершенно отличающихся фотозон. Они будут совершенно разные, совершенно друг друга не похожие, очень современные и молодежные. Мы с нетерпением ждем финального этапа фестиваля, где главными героями будете именно вы, дорогие друзья. Прямо сейчас на озере Сайсары проходит фееричное шоу воздушных змеев и концерт на открытом воздухе, в котором могут принять участие все гости и жители города Якутска. Кстати, насколько мне удалось узнать, между прочим, на этом фестивале, на этом шоу будут даже использоваться такие замечательные воздушные шары в виде воздушные змеи в виде китов и разных животных. И, как мне рассказывают уже мои знакомые друзья, которые там находятся, это не только мероприятие понравится детям, но и взрослые чувствуют себя так, словно окунулись в детство. Что самое главное, это шоу проводится абсолютно открыто для всех жителей нашей республики и
его также гостей. Кстати, Антон, я бы хотела с тобой поговорить по поводу того, как уже было заявлено, что в этом году ты еще выступаешь в роли организатора. Что ты можешь рассказать про фестиваль Мусустар? Для тебя, я так понимаю, это тоже первый опыт, еще тем более в таком виде. В действительности я скажу то, что Мусустар — это невероятно динамичный проект, который держит тебя в абсолютном тонусе. Это касается и участников, и организаторов. Вот буквально пару минут назад я успел прибежать с культурного центра «Сергелявские огни», где мы завершили финал конкурса «Эдерблок», в котором мы собрали всех молодых создателей цифрового контента, которые готовы творить во благо республики. Ну а более подробнее о каждом направлении фестиваля Мусустар 2023 года нам расскажет наш корреспондент Надежда Стаханская, которая в скором времени к нам присоединится. А сейчас мы бы хотели рассказать вам о самом главном, ведь такой масштабный фестиваль требует еще и серьезных партнеров. Мы хотели бы поблагодарить генерального спонсора фестиваля Мусустар, компания «Эльга Уголь». «Эльга Уголь» создает возможности для развития, и мы уверены, прогресс компании напрямую связан с амбициозными и прогрессивными молодыми профессионалами. Добывайте свое будущее вместе с нами. Также мы благодарим официального спонсора фестиваля — авиакомпанию «Якутия». Участвуйте в программе поощрения пассажиров «Якутия Free Flight». Регистрируйтесь на сайте yakutia.aero и получайте в подарок 500 премиальных баллов. Летайте чаще вместе с авиакомпанией «Якутия» и копите баллы на бесплатные полеты. Генеральный спонсор фестиваля — компания «Эльга Уголь». Привет, друзья! Молодежный фестиваль Мусустар 2023 приветствует вас, а вместе с ним в студии Полина Долинская И Антон Васильев. Мусустар — это всегда что-то новое, свежее и, конечно же, интересное. Так, на днях прошли любопытные состязания по дрон-рейсингу. Это соревнования по управлению дронами. А еще в рамках Мусустар состоялся турнир по доте. В целом у меня хорошее впечатление от игры. Нашей и, в принципе, всего турнира. По первой карте было видно, кто смотрел, кто не смотрел. Там нас просто закрыли за 16. У нас главный противник по сетке был ССТ команда. Мы в основном к ним готовились первые дни. Считали их самой сильной командой. Ну вот обыграли. И вот думали, осталось мало до победы. За неделю, наверное, за 5 дней, наверное, сыграли около 6-7 КВшек. И так, там особо... У нас винрейт на КВшках 50, наверное, не очень шло. А так мы были уверены, что мы на этом турнире займем высокое место, если пройдем вот ССТ во втором раунде. Мусустар, это какой-то некий турик, который идет каждый год. Это, считается якутской доте, скажем, якутским интернешнлом. Победитель первого, кстати, Мусустара сейчас играет в первом дивизионе от TPC. Вчера играл против Team Spirit. Вот я. Он же Мусустар. Да, я вот Выигрывал. Вот тоже верю, что вот два молодых обдарования, они тоже могут потом выстрелить и выйти на высокий уровень. Друзья, у нас в студии гость. Мы рады представить Надежду Махначевскую, первого заместителя министра по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия. Надежда, здравствуйте. Добрый день. Ну и вначале расскажите, как прошли отборочные этапы лучшего молодежного района? Это ведь первый конкурс в этом году. Да, первый конкурс. Конкурс проходил очень насыщенно, очень активно. Все районы, которые к нам приехали, а их было немало, 35 районов. 35 районов и городских округов приняли участие на нашем фестивале в этом году, и чему мы очень рады. Конкурс проходил очень насыщенно, значит, из каждого трека по одному конкурсу попали в лучший молодежный район. И буквально сегодня
мы подводили итоги. Итоги мы не оглашаем, они будут оглашены. То есть это пока секрет? Да, это пока секрет. У нас будет лучший молодежный район, который получит главный приз 2 миллиона рублей, и лучший молодежный арктический район, который получит 1 миллион рублей. Это главные призы, поэтому, призы достойные, поэтому ребята бились не на шутку. Но мы очень рады, что конкуренция, она здоровая, она позитивная такая, да, все приехали с очень хорошим настроением, чему мы очень рады. В этом году также впервые добавили направление, посвященное добровольчеству. Расскажите, пожалуйста, подробнее про это направление. Да, добровольцы у нас, конечно, это наше все, можно сказать, да. Поэтому мы не оставили их в стороне, и новое направление добровольчества, оно тоже было в этом году, прошло очень активно. Всего поступило 123 заявки по 12 номинациям. По 12 номинациям мы тоже подвели итоги в начале недели, и буквально вчера с участием министра по делам молодежи вручали призы по 12 номинациям. Это, конечно, социальный проект года, лучшая волонтерская организация, лучший социальный проект волонтера как физического лица, да, профессиональное волонтерство и так далее. В общем, номинаций у нас 12, и главный приз только по треку добровольчества мы тоже сегодня вручаем. И сегодня мы узнаем имя волонтера года Якутии. Все кандидаты у нас, конечно, достойные, и мы, в принципе, болели за каждого волонтера. Это люди, которые вносят свой вклад безвозмездно в социально-экономическое развитие нашей республики, нашей страны. Кроме главного приза, что еще в победе получит волонтер в этой номинации? Волонтер получит путевку в качестве волонтера на Восточный экономический форум, который проходит ежегодно в сентябре месяце в городе во Владивостоке. Там тоже бывает очень большая конкуренция на место там по 10 человек и так далее, поэтому даже, по-моему, больше. И мы вот такой приз учредили, будут оплачены все, проезд, проживание и так далее. Поэтому мы уверены, что нашему волонтеру года понравится приз и достойно представит Якутию в качестве волонтера на Восточном экономическом форуме. Это ведь еще такой замечательный опыт, который он получит в последующем. Да. Действительно. А поделитесь, пожалуйста, также насчет того, какие гости приехали на фестиваль Мусустар в этом году. Наши земляки не остались в стороне. Это Надежда Ангарская, наша ведущая. А к Надежде Ангарской у нас сегодня присоединяется победитель конкурса «Топ-ведущий». Он представляет у нас Скабяйский район. Также наш тоже земляк Леван Горозия, рэп-исполнитель, известный как Элван. Ну и наши спортсмены Камила Валиева, которая вчера уже прилетела вместе со своей мамой. И вчера проходил мастер-класс в волейболе, да. Ну и Никита Нагорный со своей супругой тоже сегодня с утра проходил мастер-класс в Лисушай-1. Но я думаю, для нашего подрастающего поколения, для деток, которые принимают участие в треках в рамках фестиваля Мусустар, им очень понравилось. И мы очень надеемся, что наши гости выявят для себя тоже наших звездочек, которые в будущем, возможно, будут представлять нашу республику на высоких аренах. С каждым годом фестиваль Мусустар привлекает все больше и больше участников, причем такая возрастная категория, то есть от 14 до 35 лет. То есть есть ли уже какой-то, может быть, итог, можно ли как-то подвести его, сколько в этом году участников приняло участие? И действительно ли популярность этого проекта, этого фестиваля, она с каждым годом растет? С каждым годом, да, действительно растет. Об этом говорят сами цифры. Допустим, в этом году мы добились очень больших результатов. Конечно, мы хотели, чтобы участвовала вся республика. И вся республика у нас участвует. Порядка 1500 молодых людей у нас представляют районы республики. Это не считая город Якутск, которые специально приехали, приняли участие, попали в финал и приехали в город Якутск.
Всего участников у нас было более 8 тысяч, если точнее сказать 8797, если я не ошиблась в цифрах. Да, такое количество у нас приняли участие в муниципальных этапах. И если мы считаем со зрителями, то участники плюс зрители — это более 34 тысяч людей приняли участие на наших площадках и поболели за участников фестиваля «Мусустар». Эти цифры, конечно же, нас очень радуют и не остались в стороне. У нас в рамках фестиваля «Мусустар» также прошел первый движение детей и молодежи, слет движения детей и молодежи, и он тоже охватил более 500 делегатов, половина которых приехали из районов республики. Мы благодарим вас, Надежда Анатольевна. Мы напоминаем, что в студии у нас была Надежда Махначевская, первый заместитель министра по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия. Большое вам спасибо. Спасибо. Ну а на фестиваль «Мусустар» прибыла команда именитых учителей России. А апогеем встреч стала деловая игра молодых педагогов, с подробностями которыми нас познакомит наш коллега Дмитрий Тымыров. Ни минуты покоя, а только знания. Участники площадки «Перспектива в Познании», несмотря на то, что они давно закончили школу, снова сели за парты. И все это ради новых знаний. У нас проходит деловая игра, на которой мы собрали представителей 33 районов, муниципальных районов республики. То есть впервые такая площадка у нас организована, именно где масштабно собрались все команды практически, да, со всех улусов. В рамках молодежного фестиваля «Мусустар» им дали возможность вновь набраться опыта у приглашенных экспертов. И причем у непростых. Так своим багажом знаний поделились лучшие педагоги страны. Это Юлия Медведева, член экспертного сообщества учителей-блогеров при Министерстве просвещения Российской Федерации. Наталья Смарыгина, полуфиналист второго сезона проекта «Топ-блогер». Анастасия Клевкова, амбассадор всероссийской акции «Учитель большой страны». Илья Уточкин, наставник проекта «Большая перемена». И Любовь Крысина, сертифицированный коуч Международной федерации коучинга, тренер в неформальном образовании. Впервые на вашем большом форуме. Бесконечно рада приглашению в Якутск поработать с молодыми педагогами на таком замечательном форуме. Я считаю, что площадка потрясающая. Я как тренер, который побывал на всех федеральных площадках страны, понимаю, что здесь программа, которая достойна, да, для того, чтобы ее изучать и быть на ней. Молодые педагоги и участники площадки отмечают, что такой формат работы им очень понравился. Они не только успели набраться опыта, но и успели поделиться своими наработками. Если кратко сказать по проекту, то у нас будет организован кинофестиваль на территории Горного района. Кинофестиваль будет для начинающих режиссеров. То есть будут показываться фильмы, снятые по патриотической теме. Наша команда молодых педагогов приехала с проектом по гражданско-патриотическому воспитанию. Мы разработали приложение и игру «Skills-карты» для дошкольников начального, среднего и старшего звена. О реализации года педагога и наставника в Российской Федерации каждый из них ответил, что именно благодаря реализации этой программы на территории страны повысится не только качество образования, но и престиж педагогических профессий. Если есть система наставничества в школе, да, то молодому педагогу легче будет адаптироваться к новым условиям труда. Нам, как представителям Алданского района, есть самим что показать и рассказать, потому что во многом нам помогали подготовиться представители алданской педагогической общественности. Также важно отметить, что в эти дни в рамках фестиваля «Мусустар» прошел конкурс «Созвездие танца», который порадовал яркими выступлениями, где каждый участник – настоящая звезда. Это было потрясающе красиво. Давайте убедимся в этом сами.
Друзья, ну а мы приветствуем еще одного гостя нашей студии. К нам заглянул Ильдар Гимадиев, эксперт творческой площадки «Воплощай и вдохновляй». Здравствуйте, Ильдар. Здравствуйте, Ильдар. Поделитесь, пожалуйста, когда варган вошел в вашу жизнь? Это было где-то лет, наверное, 12 назад. Начал с простого варгана, хамуса, и потом уже раскрылись инструменты по очень большим возможностям. То есть это было случайно, просто начиналось все с интереса? Да, мне вот понравилась игра одного инструменталиста в Японии, Бион Кай, и он играл такую современную танцевальную музыку на хамусе. И меня это зажгло, захотелось так же. Вот. А потом уже я раскрыл хамус уже с этнической стороны. В городе Якутске во время фестиваля «Мусустар» вы провели еще и ряд мастер-классов. Вот скажите, как уже эксперт в этой области, наше якутское исполнительство от вашего, оно чем-то отличается или они практически одинаковые? Да, конечно же, отличается. Ну, вообще у каждого человека даже отличается, потому что у каждого человека своя душа, своя, можно сказать, вибрация, свое состояние, которое он передает через хамус. И в Якутии я заметил очень такое это состояние, очень глубокое, медитативное. И оно даже исцеляет, на мой взгляд. Вот. И также оно соединяет с природой, так как используются еще и звуки животных, ветра, в общем, звуки природы. Это прекрасное дополнение. А во время этих мастер-классов вы сами чему-нибудь от наших исполнителей научились? Ну, конечно, я слушаю, впитываю это все и вдохновляюсь. Да, поэтому это очень интересно. Пока что больше слушаю, вот, но хотелось бы также попасть и на мастер-класс. Ильдар, вот, пожалуйста, как эксперт специальности, поделитесь, за какое время, как вы считаете, можно обучиться игре на хамусе и что для этого является главным? Вообще, первым звуком можно обучиться довольно быстро, там, минут даже за 30, вот, а совершенствоваться можно всю жизнь, потому что инструмент очень перспективный, перспектива огромная. Это и музыкальная импровизация, это и медитация, настройка состояний, также звукотерапия. Можно также создавать современные треки, танцевальные, песни, вот. И также вдохновлять других людей, потому что на этом инструменте, по сути, может научиться каждый, независимо от музыкального слуха. С кем из наших якутских хамусистов вы бы хотели пообщаться, познакомиться, поделиться опытом? Ну, я уже познакомился со многими артистами, хамусистами. Сейчас хотелось бы, конечно, еще больше встречаться, знакомиться. Вот сейчас я не могу прям вот точно сказать, да, немножко волнуюсь просто. Но какие-то, если будут предложения, всегда очень рад. Кто-то, может, увидит, кому будет интересно, буду рад общению и обмену опытом. Думаю, после этого вам поступит очень-очень много предложений. Здорово. Вот с какими современными музыкантами вы бы хотели поработать? Если не брать нашу республику, может быть, на мастер-классы, к чьи бы вы хотели попасть? По хамусу? Конечно. Ну, вот, например, Надишана, такой музыкант. Потом тот же вот Бион Кай из Японии. Так, ну, и другие, в принципе, тоже интересные музыканты. Вот. Интересно также треки какие-нибудь сделать с какими-нибудь артистами именитыми, там, ну, то есть не только этно-сфере, там. Вот, например, было бы интересно с нейромонахом Феофаном что-то это здорово. создать. Это будет очень необычно, я вам скажу. Да. Мы слышали также интересный факт о вас, что вы подбираете себе варган по знаку зодиака.
Это Действительно правда? ли это так, да? И как именно в таком случае следует выбирать себе хумус? Ну, по знаку зодиака, ну, я, конечно, сам так не выбираю. Это, конечно, возможно в какой-то степени. Вот. Но больше я советую ориентироваться по звуку. Если звук нравится, на слух как бы приятный, то тот хумус стоит выбрать. Вот. Также желательно попробовать поиграть вживую, и уже будет более точнее понятно уже там, потому что соприкосновение непосредственно вибрации инструмента уже дадут ясность выбора. Вы с собой в студию к нам принесли несколько варганов, они очень красивые. Ну, а в целом, если, допустим, прийти в магазин, где продают хумусы, ну, это немножко не совсем, наверное, гигиенично, пробовать его, да, на звук и пытаться на нем играть. Можно ли как-то сориентироваться по рисунку? Или же это просто уже дизайнерский ход? Ну, по дизайну тоже можно, но все-таки лучше по звуку. А гигиенические моменты можно поправить влажной салфеткой, протереть Это не спиртовой салфетки. И вот из тех, что представлено у вас, они как-то друг от друга отличаются? Да, они отличаются по звуку, потому что бывают, условно можно разделить высокие, среднечастотные, басовые. Вот, также бывают и ультрабасовые, ультравысокие. И каждый дает свое состояние. Вот, например, высокие они такие бодрящие, а басовые они такие больше расслабляющие, снимающие напряжение. Вот. Ну что ж, Полин, давайте попросим нашего гостя исполнить нам что-нибудь. Давайте. Попробую ультравысокий, бодрящий. Давайте, взбодрим всех наших телезрителей, ну и, конечно, Хорошо. участников, которые ждут объявления результатов этого фестиваля. Угу. Большое вам спасибо. Ну, могу еще на басовом, если хотите. Давайте. Тут уже вот можно попробовать такую современную технику, вам продемонстрировать. Так, сейчас. Большое вам Благодарим вас. спасибо. А я напоминаю, что у нас в гостях был Ильдар Гемадиев, эксперт творческой площадки «Воплощай и вдохновляй». Мы двигаемся далее, и теперь пришло время отправиться во Дворец спорта 50 лет Победы. Где вчера состоялось открытие гонки ГТО «Молодежь Якутии», на которой побывал олимпийский чемпион Никита Нагорный вместе со своей супругой Дарьей, серебряной призеркой Олимпиады. Оба, как вы знаете, гимнасты. Впервые нахожусь в гостях, вижу, насколько ребята все настроены на победу. Я понимаю, что здесь, конечно, больше, так скажем, преобладает спорт единоборств, но, тем не менее, я вижу, что здесь больше про команду, про то, чтобы ребята объединялись и вместе дружно конкурировали и побеждали. Поэтому вижу, что настрой очень серьезный, так же, как и у меня, поэтому будем наслаждаться, потому что это в первую очередь праздник для всей республики. На самом деле мы впервые на этом фестивале, здесь безумно атмосферно, люди наполнены энергией, эмоций, все очень радостные и заряженные на
выступления, поэтому это очень радует. И здорово, что в Якутии проводятся такие мероприятия, такие фестивали. Мне кажется, это должно быть в каждом городе. Между тем, 22 марта состоялся финал конкурса «Моя профессия IT-2023», где на одной площадке собрались юные IT-таланты со всей Якутии, чтобы побороться за звание победителя. В этом году приняло участие 225 конкурсантов и 75 команд, поэтому это состязание, пожалуй, можно назвать самым масштабным за всю историю фестиваля «Мусустар». Общий призовой фонд составил 1 миллион рублей. Победители конкурса «Моя профессия IT» также получат целевые места в лучшие вузы страны и подарки от спонсоров. Между тем, осталось около часа до грандиозного финального шоу молодежного фестиваля «Мусустар». И, как известно, его будет вести наша бесподобная землячка Надежда Ангарская. Ну давайте расскажем о ней более подробнее. Надежда родилась в городе Мирный. В возрасте 5 лет семья ее переехала в город Нерюнгри, где она и окончила школу. В Нерюнгрийском центре культуры и духовности маленькая Надя открыла в себе творческий талант и выступала с концертами, исполняла песни в самых разных жанрах. Однако после окончания школы поступила в Якутский госуниверситет на математический факультет. Так что по специальности Надежда – математик-системный программист. А вот кто такой Евгений Байден? Это соведущая Надежда Ангарская на сегодняшнем шоу. Евгений родился и вырос в поселке Сангар. После школы окончил медицинский колледж в Якутске, а затем переехал в Иркутск. Именно там он окончил актерские курсы и понял, что хочет попасть в кино. Евгений рискнул и переехал в Москву. В столице все сложилось. На протяжении 5 лет Евгений снимался в кино и рекламе, а ведущим он стал по велению судьбы. Устав от столичного ритма, молодой человек приехал отдохнуть в родной Сангар. И там он узнал о предстоящем фестивале «Мусустар». Да, в этот раз фортуна широко улыбнулась Евгению, а мы начинаем увлекательное путешествие по нашей республике, ведь Мусустар – это не только город Якутск, это вся Якутия, которая окунулась в яркий и творческий мир фестиваля. Спортивные, интеллектуальные, творческие конкурсы, а некоторые улусы провели свои собственные небольшие мероприятия, которые были в один масштабный проект «Мусустар 2023». И более подробно я предлагаю узнать, что же происходило в Вилюйском улусе, и нам об этом расскажут сами вилюйчане. Вы на связи, друзья, мы ждем от вас последней актуальной информации. Молодежь Якутии, привет из Вилюйска! С 4 марта начались отборочные муниципальные этапы республиканского фестиваля «Мусустар», в котором приняло участие 312 человек. Отборочные этапы открыл конкурс «Сустар», в котором приняло участие 15 человек. 3 экологических проекта поступили в рамках конкурса «Эколидер», где прошел проект «Зеленый Вилюйск», автором которого является Муза Сергеева. На базе Вилюйского профессионально-педагогического колледжа прошла бизнес-битва, в ходе которой лучшие бизнес-идеи прошли в республиканский этап. На республиканском отборочном этапе из 24 команд, где из Вилюйского улуса приняло участие 4 команды, в финал прошла команда «Джулур» учеников Битюнской средней общеобразовательной школы. По направлению перспектива в Познании сформирована сборная команда молодых педагогов, которые превзошли своих оппонентов муниципального этапа. На базе Вилюйского профессионально-педагогического колледжа и интеллектуально-творческого центра «Кейскиль» прошли отборочные этапы по конкурсу «Моя профессия ИТ», в ходе которого в финал прошли 2 команды по категориям А и Б. Также приглашение получила 2-я команда студентов в категории Б. 15 марта прошли отборочные соревнования по ГТО. Кстати, стоит отметить, что в 2022 году на фестивале «Мусустар» команда Вилюйского улуса заняла 1-е место в направлении «Молодежь Якутии. Мы готовы». В тот же день экспертная комиссия выявила лучших в направлении поколения профи, и 5 кандидатов были направлены на республиканский этап. Также в нашей команде есть финалисты по всем 3 зачетным конкурсам направления «Эдерблок». На фестиваль отправилась делегация в количестве 65 человек. Напоминаем, что наша команда в этом году борется за звание «Лучший молодежный район Республики Саха-Якутия». Мы желаем нашим финалистам фестиваля успешного участия и победы.
А мы с удовольствием присоединяемся к этим пожеланиям. Вообще желаем победы и отличных, хороших эмоций всем участникам фестиваля «Мусустар 2023». Ну и, конечно же, благодарим партнеров фестиваля «Мусустар» группу ВИС, которая уже много лет в Якутии занимается развитием инфраструктуры для образования и культуры. С 2019 года в Якутии группа компании ВИС вела 5 детских садов, 4 школы, школу искусств, Центр культуры и современного искусства, смарт-библиотеку, а сейчас строят еще один уникальный объект – культурный кластер, включающий Государственную филармонию и Арктический центр эпоса и искусств. Несомненно, такие площадки, построенные на территории всей нашей большой республики, они помогут привлечь еще большее количество участников в следующем году фестиваль «Мусустар 2024». Поэтому большое спасибо нашим спонсорам. И, конечно же, мы благодарим всех наших телезрителей, всех наших участников и, конечно же, болельщиков каждого района. Ведь совсем скоро, буквально осталось несколько часов до того, как мы узнаем, какой же район нашей республики оказался самым молодежным и самым активным. И весьма отрадно мне сегодня присутствовать здесь не только как ведущий прямого эфира, но в том числе и как организатор фестиваля. И если ранее я являлся одним из, так сказать, тех, кто помогал в организации, был участником, то уже сегодня мы вместе с нашей командой, творческим объединением «Аяр» при НВК «Саха» являемся организаторами конкурса «Эдер Блок». Ну и как было заявлено, да, вилючане тоже принимали активное участие. Вилючане большие молодцы, и большие молодцы практически все районы нашей республики, которые активно приняли участие в нашем конкурсе, отправляли заявки и, что самое главное, отвечали на наш отборочный вопрос: почему Мусустар важен для якутской молодежи. В целом практически все сошлись во мнении, что самое главное, Мусустар развивает таланты нашей республики. От детского сада и перинатального центра до скоростных автотрасс и мостов, от крупных спортивных комплексов и жилых кварталов до самого мощного в стране энергоблока. С 2000 года более 100 объектов группы ВИС по всей России получили статус «Введено в эксплуатацию». За 2 десятилетия пройден путь от строительной генподрядной компании до инвестиционного инфраструктурного холдинга федерального масштаба. География бизнеса группы ВИС от Калининграда до Дальнего Востока. Портфель проектов диверсифицирован по отраслям и регионам. Сегодня основная доля проектов – это транспортная инфраструктура. Ленский мост, мостовые переходы через Обь и Калининградский залив, скоростные автотрассы в Хабаровском крае и Подмосковье – все это проекты, которые развивают транспортную систему страны. Опыт сложных строек и привлечение инвестиций позволяет группе ВИС успешно реализовывать социально значимые проекты, высокотехнологичные медицинские центры, многофункциональные спортивные и досуговые комплексы, объекты в рамках национального проекта «Экология». Такая диверсификация потребовала собрать команду отраслевых специалистов. Дивизионы, сформированные по направлениям бизнеса, управляют проектами на каждом этапе их жизненного цикла. Инвестиционный портфель группы сформирован до 2047 года. Прямые инвестиции, привлечение заемного финансирования, выпуск биржевых и проектных облигаций, инфраструктурная ипотека, трехсторонние соглашения между банками, публичным и частным партнерами – все эти инструменты используются для реализации проектов. За время работы в проекты государственно-частного партнерства привлечено более 150 миллиардов рублей внебюджетного финансирования. Более 20% стоимости проектов группы ВИС – частные инвестиции, которые меняют к лучшему качество жизни людей. Эффективность инвестиционной деятельности холдинга высоко оценена экспертами рейтинговых агентств.
Проекты группы ВИС – это 97 километров дорог и мостов от Калининграда до Дальнего Востока, 1310 мегаватт введенной электрической мощности, более 30 детских садов, школ, культурных и спортивных центров, десятки современных медицинских комплексов и около 400 тысяч квадратных метров жилья. Холдинг вошел в перечень системообразующих компаний России. Синергия опыта, компетенции и собственных ресурсов, а также отлаженная система управления рисками позволяет группе ВИС сохранять лидирующие позиции на инфраструктурном рынке страны. Мы благодарим официального спонсора нашего фестиваля «Мусустар» — социальную сеть ВКонтакте. ВКонтакте — это самая популярная социальная сеть и первое суперприложение в России. Ежемесячно платформой пользуются более 100 миллионов человек, которые обмениваются 15 миллиардами сообщений и просматривают 9 миллиардов записей в сутки. ВКонтакте позволяет пользователям создавать собственные страницы и сообщества, обмениваться изображениями, аудио и видеозаписями, переводить деньги и играть в браузерные игры. Также ВКонтакте позиционирует себя платформой для продвижения бизнеса и решения повседневных задач с помощью мини-приложений. Кстати, ВКонтакте можно узнать и о последних новостях фестиваля «Мусустар» в том числе, а также еще и посмотреть наш прямой эфир, что мы сейчас вот как раз-таки и делаем. Вот прямо сейчас мы видим. Кстати, хотелось бы помахать. Да, прямо сейчас с нами на связи наша коллега Надежда Саханская, которая уже готова рассказать нам о площадках фестиваля. Надя, мы знаем, что тематические площадки, их несколько, их целых 12. В общем, ждем тебя, рассказывай подробнее. Надя, ты в эфире. Надя, привет. Мероприятие по-настоящему стало доброй весенней традицией. Обратите внимание, как здесь людно, потому что это действительно молодежный фестиваль, который развивает многочисленные таланты у многих детей, которые сюда потом приходят с будущей перспективой где-то что-то сделать и добиться высоких успехов. Посмотрите, здесь есть фотозоны, на которых большой, потому что никак тут не заканчивается ажиотаж сфотографироваться на прекрасном фоне. Очень много оборудовано различных зон, в которых представлены многочисленные компетенции. В этом году их целых 12 штук. И добавились в этом году компетенции по сфере добровольчества, которая носит название «Твори добро», и по экологии. Об этом мы обязательно поговорим. Здесь несколько шумно, но тем не менее все это дает такую незабываемую энергетику и живость фестивалю, что здесь не хочется просто останавливаться и какое-то движение продолжать. Коллеги, я отмечу, что мы будем продолжать осматривать различные корнеры, разговаривать с гостями. Вам остается только быть с нами на одной волне, так сказать, в режиме прямой трансляции, оставаться и смотреть нас. А пока я передаю слово Полине и Антону. Большое спасибо, Надежда. Ну и как она уже нам сказала, анонсировала, она подробнее расскажет про каждое направление. В этом году их 12, и по каждому направлению она выйдет с нами в прямой эфир и, конечно же, познакомит с самыми яркими участниками. Вот, Полина, скажи, создавай и воплощай. Какой смысл ты вкладываешь в эти слова? Ну, мне кажется, это что-то связано с искусством, творчеством и, наверное, даже с каким-то полетом фантазии. И ты абсолютно права, ведь в рамках этого направления проходили конкурсы цифровых художников, изобразительного искусства, и что самое любопытное для меня, это конкурс сценариев. А экспертом в последнем выступил киновед и редактор сценариев Андрей Апостолов. Давайте посмотрим сюжет, как же все это происходило. Полный зал и полная тишина, ведь на площадке «Создавай и воплощай» в этом году интересный и не менее важный гость. Это Андрей Апостолов, редактор-консультант киностудии Mars Media Entertainment, шеф-редактор компании Mosaic Films, киновед и редактор сценариев. Прилетел участвовать в этом году на молодежном фестивале «Мусустар» и заодно узнать, какие фильмы еще производят здесь, в Якутии. Здесь я вдруг увидел замечательный
совершенно комедии, очень как бы позитивное кино. И мне кажется, что вот этот как раз сегмент, что ли, якутского кино, он как-то не доходит до общероссийского зрителя. И мне кажется, что это было бы интересно вот таким следующим шагом, когда уже чисто жанровое кино из Якутии отправилось бы уже на такой федеральный уровень. На мастер-классе с участием Андрея Игоревича зал буквально, можно так сказать, трещал по швам. Желающих получить дельные советы и узнать, какие тренды сейчас на российском кинопрокате, было много. Да и от вопросов гость отбивался как мог, но все же осилил. Вообще это очень интересно, это может быть дать мне старт. Для меня это будет какой-никакой опыт. И я считаю, что для многих это хорошая идея, в принципе. Хочется послушать его видение, потому что все равно у нас здесь в Якутии свое немножко может видение, у них там свое. Хотелось бы вот это посмотреть и оттуда что-то взять. Так, в рамках фестиваля «Мусустар» на этой площадке был организован республиканский конкурс сценариев игровых короткометражных фильмов. И по словам директора кинокомпании «Сахафильм» Сарданы Савиной, победитель этого конкурса получит большую поддержку. Андрей Апостолов, мы сами тоже искали экспертов и вот остановились на нем, потому что Андрей Апостолов является сам и сценаристом, и продюсером кино. И сейчас в данное время он является главным редактором большой студии «Ленфильм», одной из старейших в России, да, «Ленфильм». Больше 100 лет этой студии. Он является сам модератором и куратором проекта «Ленфильм Дебют», где отбираются интересные проекты, вот сценарии с режиссерами, которые проходят в течение полугода мастер-классы, погружение, то, чтобы реализовать по итогам большой проект. То есть готовый сценарий на пару с режиссером. И я так слышала, что хорошие проекты потом получают поддержку от самого Ленфильма для реализации. Поэтому он тоже своего рода занимается скаутом, он, мне кажется, тоже ищет новые идеи. То есть это может потом перерасти в что-то. Мы сами, как Сахафильм, как производящая компания, тоже в этом заинтересованы. То есть победителей, например, мы готовы поддержать в плане технического оснащения, консультаций и так далее. Поэтому это все основа якутского кино, закладывается основа якутского кино. Вот так, возможно, якутское кино ждет новое будущее и новое развитие. Ну и самое время познакомить вас с одной из тематических площадок, на которой находится наш персональный эксперт Надежда Саханская. Первая из площадок, с которой мы вас познакомим, называется «Перспектива в Познании». Надя, ты в прямом эфире. Собственно, вот так живо сейчас на площадке, которая носит свое название «Перспектива в Познании». Сюда в гости зашла министр науки и образования Республики Ирина Павловна Любимова. С ней проходит сейчас фотографирование. В общем-то, все это делается к году педагога и наставника, который был в этом году объявлен в нашей стране. Вообще-то, надо сказать, что площадка «Перспектива в Познании» длилась целый месяц, отбирались участники со всех районов республики, и режим соревнования у них был представлен в виде деловой игры. А вообще-то здесь находится председатель Ассоциации молодых педагогов нашей республики Максим Спиридонов, с которым мы обязательно поговорим о том, что представлено здесь на площадке. Но, как видите, танцы тоже присущи молодым педагогам. Все-таки не будем забывать, что это фестиваль молодежный. Максим, я попрошу вас, добрый день, расскажите, как вообще проходил фестиваль на протяжении месяца именно в вашем треке, в вашей компетенции? Мы начали в конце февраля, уже отправили положение муниципальным районам, да, и муниципальные районы определились у себя победителей, и с каждого района по 6 человек определились победители, и получается мы сделали так, что ребенка посмотрели с рождения, с детского сада до окончания высшего или среднего образования, чтобы там были и воспитатели детского сада, и учителя, и педагоги, и психологи, и социальные работники были в этой команде, в общем. И мы сделали очень большой обхват, что с 36 районов к нам присоединилось 33 района. Только 3 района из-за того, что они находятся очень далеко, вот это была проблема. А так, 23 числа мы начали, и в протяжении этого 23-24 была деловая игра. У каждой команды был свой проект, и они начали на этом работать. И в конце вчера определился победитель. Это Чурапчинский район, занял 1 место, и 2 место город Якутск, и 3 Мегино-Кангаласский район. Скажите, с каким же проектом Чурапчинский район одержал победу?
Вот сейчас точно не могу сказать, потому что это надо посмотреть протокол. У нас очень много дел, и вот подготовка к этому мероприятию, это вообще что-то было очень насыщенное, большое, что-то мы... это можно сказать, это история, да? Это мы сделаем историю, чтобы это оставалось, потому что год педагоги и наставника это бывает только раз в жизни. И огромное спасибо нашему правительству, да, что поддержало нас, что чтобы нам дала возможность, да, открыть себя, проявить себя и показать себя, наших педагогов, можно сказать, всему миру. Я благодарю вас, Максим, проявляйте себя и далее желаю вам успехов. Спасибо большое. Отмечу, что площадка «Перспектива» в Познании, как мне кажется, одна из самых оживленных, но это был только один обзор на площадку. Впереди у нас еще несколько будет обзоров на другие компетенции, которые были представлены на фестивале. Оставайтесь с нами, дорогие друзья, и мы рады предоставить вам информацию. Большое спасибо, Надежда. Конечно же, будем с нетерпением ждать твоих следующих подключений, чтобы узнать из первых уст и так воочию увидеть, как же на самом деле проходит фестиваль «Мусустар». Как мы отмечали ранее, в Якутии на фестиваль «Мусустар» прибыла команда почетных гостей и экспертов. Среди них гимнастки Ксения Дудкина и Лала Крамаренко. Пожалуй, самым ярким, красочным и сочным стал концерт воспитанниц спортивных школ по художественной гимнастике Якутии. Юные гимнастки в этот раз поделили арену вместе с олимпийскими чемпионками, что стало одним из ярких моментов фестиваля «Мусустар». Я очень рада, что проходят такие масштабные мероприятия. Благодаря федерации к нам приезжают олимпийские чемпионы, звезды художественной гимнастики. И я очень рада, ведь я, когда была маленькая, тоже начинала с таких мероприятий. Сейчас я являюсь мастером спорта России. Вместе с тем, рады такому событию не только юные спортсменки, но и их родители. Посмотрите на детей, какие они довольные и счастливые. Это же мирового масштаба звезда Лала Крамаренко, да? Ксения Павловна Дудкина. Я считаю, что я очень довольна и очень рада. Я считаю, что все гости «Мусустар» будут очень довольны. В свою очередь, именитые спортсменки не только были рады увидеться с детьми, но и с удовольствием с ними сфотографировались. Даже кому-то удалось получить заветный автограф. Это, наверное, одно из очень хороших и правильных мероприятий. Во-первых, это развитие спорта. Во-вторых, это дети, много детей. И в-третьих, это счастье и радость. Я очень рада, что я здесь присутствую, я очень рада, что я могу передать детям опыт и готова встретиться с ними, и для этого мы здесь. Как подчеркнула Людмила Николаева, президент Федерации художественной гимнастики республики, это направление непременно считается профориентационным и непосредственно направлен в первую очередь для молодежи, на их поддержку и на пропаганду здорового образа жизни. Конечно, такие фестивали очень нужны нашим детям, нашей молодежи. Как я уже сказала, они ориентируют в выборе профессии. И поэтому чем больше треков будет расширять фестиваль, тем больше молодежи нашей республики будет ознакомливаться с теми видами профессиональной деятельности, которые вообще существуют в нашей стране и в мире в целом. И мы, как общественная организация, как люди, которые развивают художественную гимнастику для наших малышей, для наших детей здесь, в нашей республике, конечно, не стоим в стороне и принимаем самое активное участие. Так что площадки молодежного фестиваля «Мусустар» носят не только развлекательный и соревновательный характер, но и являются образовательной и профориентационной площадкой. Надо признать, что в этом году на «Мусустар» изменились не только количество тематических направлений, но и также их названия. Привычное название, которое мы использовали в течение 2 лет, такого направления, как журналистика и блогинг, в этом году решили проявить креатив и переименовали свою площадку в «Расскажи о главном». Однако сути это не меняет. В ней по-прежнему проходили мастер-классы и конкурсы, посвященные журналистике и блогингу. Передаем слово Надежде, которая поведает нам обо всем более подробно.
Надя, пожалуйста. Дорогие друзья, мы находимся на очередной площадке. Эта площадка носит название «Расскажи о главном». Посмотрите, как здесь оформили фотозону. Сразу хочется оказаться где-нибудь на обложке молодежного журнала. Ну, в общем-то, площадка «Расскажи о главном» и рассказывает о главном, о детях, о молодежи, которые в будущем станут блогерами и журналистами. Рядом со мной Герман Гуляев, редактор издательства «Эдерсас». Верно? Кескиль. Прошу прощения, редактор издательства «Кескиль». Мы сейчас с ним поговорим о том, что же было представлено на площадке, потому что известно, было несколько конкурсов. Да, добрый вечер, добрый день всем. Меня зовут Гуляев Герман. Я редактор-консультант издательства «Кескиль». Сегодня мы представили фотозону, где представлены наши обложки наших журналов и постеры к ним. Сегодня мы делим территорию нашу с IR-НВК и их конкурсом «Эдерблок». Расскажите, что же был за конкурс такой, как проходил отборочный этап и кто стал победителем? Ну, конкурс проходил на протяжении месяца, да. Участники очень сильно боролись, да, было очень весело. Сам присутствовал в таких мероприятиях. И что немаловажно, каждый участник представлял именно свои интересы в этом конкурсе. Расскажите, а может быть были представлены какие-то необыкновенные решения? Ведь речь идет в первую очередь о журналистике и блогинге. Ну да, все верно. Скорее всего, там, как я понял, суть в том, чтобы показать хороший контент, несмотря на некоторые ситуации во всем мире. Хорошо. А кто одержал победу? Ой, я не могу сказать точно, это секрет лично для меня и, ну, как бы сказать, ну, это для меня лично останется таким секретом. Хорошо. Ну, а мы эту тайну узнаем позднее, когда начнется официальная часть фестиваля, уже непосредственно на арене Центра спортивной подготовки «Триумф». Посмотрите, здесь сейчас, значит, участники, которые пришли на площадку, играют в необыкновенные игры. До этого они угадывали названия социальных сетей посредством игры в крокодил, когда объяснялось все дело жестами. Сейчас вот известные нам символы, которые носят название эмодзи, тоже представлены с каким-то, значит, названием. Что здесь зашифровано, не берусь угадать даже я, потому что очень много всего сейчас происходит в интернете, и дать ответ довольно-таки непросто. Но расскажи о главном. Это очередная площадка, представленная здесь на фестивале Мусустар. Мы встретимся с вами буквально через несколько мгновений, дорогие друзья, где будем рассказывать еще о не менее важном событии этого весеннего масштабного мероприятия. Большое спасибо, Надежда. Ну, вот действительно видно, у кого настоящее веселье происходит. Это не вам не в студии сидеть. Но мы, в свою очередь, хотели бы поблагодарить наших генеральных спонсоров фестиваля Мусустар. Это компания «Эльга Уголь». «Эльга Уголь» создает возможности для развития, и мы уверены, прогресс компании напрямую связан с амбициозными и прогрессивными молодыми профессионалами. Добывайте свое будущее вместе с нами. Также мы благодарим официального спонсора фестиваля авиакомпанию «Якутия». Участвуйте в программе поощрения пассажиров «Якутия Free Flight». Регистрируйтесь на сайте yakutia.aero и получайте в подарок 500 премиальных баллов. Летайте чаще вместе с авиакомпанией «Якутия» и копите баллы на бесплатные полеты. Ну а как мы уже сказали, наш фестиваль Мусустар не замыкался только городом Якутском, но с нашими такими замечательными спонсорами можно летать его вообще по всей республике. И со всей Якутии на фестиваль в этом году поступило более 5000 заявок. Представляете, сколько энергии, сколько таланта, творчества и креатива. А в нескольких улусах нашей республики провели свои собственные конкурсы на определение лучшего педагога. Вообще в этом году очень много участников и проектов в этом направлении. Это неудивительно. 2023 год – это год педагога и наставника, но ты прав, Мусустар объединяет районы всей нашей республики. Прямо сейчас на связи у нас Нюрбинский улус. Ребята, мы вас приветствуем.
Ну вот видите, друзья, даже говорить ничего не надо. Такой динамичный ролик нам представили наши дорогие любимые нюрбинцы. Ну и, конечно же, мы желаем им дальнейших успехов. И позже мы узнаем, как они отметились на этом фестивале Мусустар. Большое вам спасибо, двигаемся далее, и отрадно заметить, что Мусустар растет и развивается. В первых двух фестивалях не было такого направления, как «Твори добро», то есть не затрагивалась тема добровольчества, а также волонтерства. Действительно, волонтерство в последние годы превратилось из увлечения отдельных групп в массовое движение, ставшее по-настоящему важным социальным явлением. Переломным моментом, конечно, стала пандемия, когда отношение к волонтерству изменилось по всему миру. Как это отразилось на фестивале, расскажет нам уже полюбившаяся наша журналистка Надежда Саханская, которая прямо сейчас находится на одной из тематических площадок. Надя, передаем тебе слово. Сфера добровольчества в этом году привлекает особое внимание, потому что направление «Твори добро» стало новым на молодежном фестивале Мусустар. Здесь уголочек оборудован, так сказать, совсем присущим этой теме. Здесь у нас и волонтеры-медики. Тут учат оказывать первую помощь. Есть специализированные листовки, в которых представлена вся информация необходимая. Конечно же, здесь собраны и не только волонтеры-медики, но и также волонтеры Победы, добровольцы, все те, кто неравнодушны к судьбе вообще нашего общества. У нас здесь есть на площадке Анастасия Попова, которая расскажет нам о том, как вообще на протяжении всего месяца, пока длился фестиваль, шли соревнования в компетенции «Твори добро». Анастасия, добрый день. Здравствуйте. У нас на этой площадке проходит сразу две локации. То есть первой мы обучаем первой помощи. У нас есть манекен, его зовут Гоша. Обучаем с ним, как правильно делать сердечно-легочную реанимацию, искусственную вентиляцию легких, непрямой массаж сердца. И также у нас есть с собой тренажер для того, чтобы обучить, как правильно делать прием Геймлиха. Это проводит Российский Красный Крест и совместно с волонтерами-медиками. И также у нас нашими соседями являются волонтеры Победы. Они проводят акцию «Письмо солдату». Анастасия, скажите, пожалуйста, насколько для вас, возможно, необычно, возможно, непривычно принимать участие в таком фестивале, когда вас приглашают в качестве гостей, а не в качестве волонтеров? Довольно это в первый раз, за несколько лет. И очень лестно, что в последнее время очень начали обращать большое внимание добровольчеству, волонтерству. И это круто. Отлично. Давайте, Анастасия, с вами подойдем к вашим, так сказать, коллегам. Здесь у нас проходит акция «Письмо солдату». Каким образом мы все это дело пишем и куда отправляем? Все это, здесь можно провести такую небольшую акцию, можно написать письмо солдату, наши активисты помогут написать и правильно оформить. Все письма складываются в треугольничек и потом дальше отправляются адресанту. То есть, получается, адресанты есть определенные. Здесь нет такого безымянного письма «Приветствую тебя, дорогой друг». Это может сам человек. Тот, кто пишет, решать. То есть он может либо написать точному адресанту, родственнику, либо же он может безымянному солдату. То есть... я вас поняла. Благодарю, Анастасия. Мы сейчас отправимся писать письмо солдату, дорогие друзья. Здесь на фестивале Мусустар, напомню, открыта площадка «Твори добро», так что приходите сюда смело, принимайте участие. Да, и не забывайте о том, что также здесь учат оказывать первую помощь, что рано или поздно когда-нибудь пригодится в жизни. Коллеги? Надежда, большое тебе спасибо. Действительно, очень полезная компетенция, которая стоит обучиться практически каждому участнику фестиваля. Ну и будем надеяться, что с каждым годом направление волонтерства будет расти. И, конечно же, все больше и больше будет у него последователей. Ну а мы бы хотели поблагодарить генерального спонсора фестиваля Мусустар, компанию «Эльга Уголь». «Эльга Уголь» создает возможности для развития. И мы уверены, что прогресс компании напрямую связан с амбициозными, прогрессивными и молодыми профессионалами. Добывайте свое будущее вместе с нами. Также мы благодарим официального спонсора фестиваля Мусустар, российскую социальную сеть ВКонтакте.
ВКонтакте позволяет пользователям отправлять друг другу сообщения, создавать собственные страницы и сообщества, обмениваться изображениями, аудио и видеозаписями, переводить деньги и играть в браузерные игры. Также ВКонтакте — это удобная платформа для продвижения бизнеса и решения повседневных задач с помощью мини-приложений. Мы благодарим партнера фестиваля «Мусустар» группу ВИЗ, которая уже много лет в Якутии занимается развитием инфраструктуры для образования и культуры. С 2019 года в Якутии группа ВИЗ ввела 5 детских садов, 4 школы, школу искусства, Центр культуры и современного искусства, смарт-библиотеку, а сейчас строит еще один уникальный объект – культурный кластер, включающий Государственную филармонию и Арктический центр эпоса и искусства. Также мы благодарим официального спонсора фестиваля – авиакомпанию «Якутия». Участвуйте в программе поощрения пассажиров «Якутия Free Flight», регистрируйтесь на сайте yakutia.aero и получайте в подарок 500 премиальных баллов. Летайте чаще с авиакомпанией «Якутия» и копите баллы на бесплатные билеты. Ну а с 14 февраля по сегодняшний день Якутск жил фестивалем «Мусустар». Каждый день участников ждали различные активности. Так, фестиваль захватил сразу несколько площадок. Это и театр эстрады, и квартал труда, а также мир цифровизации, который обосновался в центре СВФО. В рамках мастер-классов автор учебников для подростков, эксперт издательства просвещения Алексей Ермолин поделился с ребятами, как создавать видеоролики. В художественном училище прошел мастер-класс от хедлайнера конкурса изобразительных искусств «Акцент», члена Союза художников Российской Федерации Юрия Гуликова. А Никита Нагорный, олимпийский чемпион, вместе со своей супругой Дарьей во Дворце спорта 50 лет Победы открыли гонку ГТО. Ну и, конечно же, не только замыкались мы городом Якутском, ведь фестиваль «Мусустар» охватил всю республику, и мы будем знакомить с каждым из участников в течение нашего прямого эфира. Здравствуйте. Генеральный спонсор фестиваля – компания «Эльга Уголь». Друзья, мы приветствуем вас на молодежном фестивале «Мусустар 2023». И сейчас у нас в гостях Татьяна Маркина, руководитель региональных представителей ВКонтакте, один из экспертов тематической площадки «Расскажи о главном». Татьяна, здравствуйте. Татьяна, добрый день. Добрый день, добрый день, добрый день. Ну, год прошел, и мы снова с вами встретились. В этом году «Мусустар» изменил название тематической площадки. Вместо «Журналистика и блогинг» теперь это «Расскажи о главном». В каких главных моментах вы успели рассказать в рамках этого фестиваля? Что касается главных моментов, это в первую очередь то, как развивать и продвигать свои проекты на площадке ВКонтакте. Я рассказала слушателям о том, какие есть фишки, способы, какие принципы работы с контентом существуют. Небольшой был даже интерактив с аудиторией. Напомню о том, что есть разнообразные инструменты, нативные инструменты, то есть те, которые позволяют пользователю, не уходя с площадки, потреблять контент. Это очень важно и очень удобно. Ну и, конечно же, рассказала о способах монетизации. Все хотят кушать, что называется, да, все хотят развиваться, в том числе и чтобы был от этого какой-то коммерческий монетизированный толк. Ну, что касается вообще социальных сетей, многие из них вообще отошли на второй план, либо показали себя не очень хорошо, как, допустим, это было бы пару лет назад, ну, в отличие от социальной сети ВКонтакте. Есть ли у вас какое-то экспертное мнение, в связи с чем это? Ну, сначала здесь нужно, наверное, подумать, а что значит показали не очень хорошо. Ну, в каких-то моментах прошлые приложения, в которых также многие блогеры могли себя монетизировать, на сегодняшний момент они практически недоступны на территории Российской Федерации. То есть какой-то из источников дохода у этих блогеров уже пропадает. Ну, конечно, и если мы говорим именно о ВКонтакте, на самом деле мы были внезапно, но готовы к такому наплыву пользователей и к такой нагрузке. Вообще ВКонтакте в течение года появляется около 200 продуктовых обновлений.
То есть это всегда огромная работа, и это всегда понимание того, что надо развиваться. Сложность, наверное, была в том, что пользователи, блогеры в частности, которые приходили к нам, пытались перенести свой паттерн поведения с других площадок на ВКонтакте. И поэтому разобраться, возможно, сразу было не так легко, но, тем не менее, неработающих инструментов не бывает, и ни один инструмент не работает только потому, что он есть. А им нужно пользоваться. То есть его нужно брать и адаптировать под свои задачи. И тогда все получится. Хорошо. Как раз таки, если мы говорим о блогинге. Татьяна, поделитесь, как вы считаете, как найти свою нишу в блогинге, чтобы она выстрелила? Я думаю, что здесь универсального рецепта все-таки нет. Но кажется, что можно для начала посмотреть, какие тематики, в принципе, популярны. В частности, сегодня я демонстрировала слайд, на котором было показано наибольшее количество популярных тем среди авторов за прошлый год. И там была психология, мода, дизайн. И можно, например, попробовать пойти в эту сторону, либо же, например, пойти от другого. Сначала изучить свою целевую аудиторию, то есть для кого собирается этот контент быть... Максимально ее конкретизировать. Да, да, то есть вот чем четче, чем лучше автор проекта понимает свою целевую аудиторию, и чем лучше он понимает, куда он идет, зачем все это, где самая конечная цель, вот от этого уже можно отстраивать дальнейшую работу и понимать уже, в какую сторону искать то или иное направление или ту или иную нишу, которая действительно может быть уже занята кем-то, но не так плотно, либо же действительно найти как-то свою новую. Но это здесь прям вы рассказываете о том, как действительно к этому нужно подходить. То есть прежде чем просто взять, открыть камеру и начать что-то снимать, то есть нужно, во-первых, оценить и как-то все по полочкам разложить. Конечно. Но есть ведь те, кто просто, во-первых, не определились со своей целевой аудиторией, они не нашли себя в каком-то, в какой-то экспертной нише и начинают снимать все, что снимается, иногда даже рискуя жизнью. Вот как этого избежать и вообще на что лучше вот тем же самым школьникам, от чего лучше отталкиваться, если они еще пока не разбираются? Какие, может быть, темы будут более безопасные, так сказать, для всех, и для юного блогера, и для его зрителей? Я думаю, что ОБЖ в школе все проходят и проходили в том числе, поэтому какие-то элементарные правила соблюдать должны, наверное, и школьники, и взрослые, и те же взрослые и учителя должны прививать эти самые правила безопасности. А что касается каких-то тем, здесь можно еще, знаете, как попробовать, как мне кажется. Даже если человек еще не определился с тематикой, но он снимает все подряд, ничто не мешает взять и проанализировать. А какой контент зашел лучше, на какой контент аудитория отреагировала большим количеством реакций. И, возможно, уже исходя из этого, продолжить делать именно вот тот контент, который действительно нужен. Потому что в первую очередь контент делается для пользователей. И именно пользователи дают те реакции, именно пользователи дают сигналы алгоритмам о том, что тот или иной контент действительно хорош, и его нужно продвигать в рекомендации и показывать более широкой аудитории. Аналитика действительно очень важна, и, как показывают открытые данные, немногие российские платформы показывают хорошие результаты. Мы, само собой, берем ориентир на такую платформу, как ВКонтакте, но хотелось бы у вас узнать, с чем это связано и как это можно исправить. Опять же, что такое плохие результаты? И плохие результаты для кого или для какой цели? Если у нас цель просто поснимать красивые видосики, это одно. Понятно, что здесь без четкого плана вряд ли будут какие-то большие результаты. Но если мы понимаем, опять же, для кого мы делаем, зачем мы это делаем, понимаем, как работают алгоритмы внутри ВКонтакте, как они ранжируют контент, и понимать, что идет борьба, по сути, за внимание пользователя, вот, то здесь, опять же, можно все это проанализировав, составить грамотный контент-план
и понять, куда двигаться. Ну, то есть здесь то же самое, да, из серии, что ни один инструмент просто так не работает. И прежде чем начать им пользоваться, возможно, стоит сесть, хорошо изучить его, может быть, понять даже, что для конкретной аудитории он просто не подходит. Или конкретно у автора нет каких-то ресурсов, например, там, не знаю, камеры, да, определенные, которые бы он хотел воспользоваться, чтобы снимать Хорошего именно света тот и звука, контент. например. Ну, например, да. И поэтому, если, допустим, этого нет, то, может быть, стоит начать с каких-то других форматов. Например, там, с клипов или с истории. Да? Или, может быть, вообще в текст все это перекладывать. Почему бы и нет? То есть главное пробовать и искать свое Да, экспериментировать. Да. Что касается фестиваля «Мусустар», как мы говорим в течение всего нашего эфира, он объединяет абсолютно всех. То есть и есть у нас, так сказать, и технари, и гуманитарии. Вот как вы считаете, на сегодняшний день вот это разделение, оно еще актуально? Или же это все-таки можно уже оставить это деление, потому что оно устарело? Откровенно говоря, мне кажется, что само по себе это деление, оно с самого начала его появления условное. Мы сами прекрасно можем вспомнить несколько своих друзей, которые как будто бы и гуманитарии, и технари, и технические гуманитарии и так далее. Я, например, гуманитарий, но я работаю в IT-компании, поэтому как бы относить себя именно к этой категории странно. И если говорить о продвижении, в общем и в целом, и о соцсетях, то у нас есть, опять же, очень много инструментов, в которых может проявиться человек любого таланта, любой направленности. Опять же, это может быть и текстовый какой-то формат, если человек гуманитарий и хочет излагать свои мысли, либо же это могут быть опять технические мысли, да, то есть именно с уклоном на технарей. То есть здесь огромное количество возможностей, и было бы желание и понимание. Ну и завершая нашу беседу, как мы говорим, у нас участники этого фестиваля — это люди, дети, юноши, девушки в возрасте от 14 до 35 лет, а социальная сеть ВКонтакте — замечательная платформа, в которой они могут себя проявить в таком направлении, как «Расскажи о главном». Ну и, может быть, ваши пожелания для каждого из участников, ну и, может быть, напутствие следующим, которые придут к нам в следующем 2024 году, на следующий фестиваль. Знаете, видя вот ту энергию, уже не первый год побывав на вашем фестивале, наверное, хочется пожелать сохранять ее, приумножать, и чтобы можно было ее передавать следующим поколениям и развивать такой прекрасный край, как Республика Якутия. Вы действительно чудесны. Большое спасибо, Татьяна, Спасибо вам за теплые слова. Двигаемся далее, продолжаем говорить о тематических направлениях. Расскажи о главных, в рамках которых прошел конкурс «Эдер-блог». Конкурс собрал десятки молодых людей, влюбленных в журналистику и блогинг. Мне безумно нравится, что здесь я вижу очень много заинтересованных людей, огромное количество тех, кто заинтересован в продвижении себя с помощью социальных сетей. Мастер-классы вообще на высшем уровне. В восторге от Марии Заровняевой и Андрея Никифорова, который вообще главный редактор ЕСИА. Все заряженные, все с вопросами, все покушали и так далее. Не ожидала такого масштаба, на самом деле. И да, впечатления только положительные. Спасибо. А экспертами в конкурсе выступил руководитель СММ-отдела Русского географического общества «Москва-Медиа» Антон Тюменцев и спортивный видеоблогер Алексей Столяров, который передает всем якутянам горячий привет. Он уже приезжал к нам в этом году в нашу республику в конце января, чтобы застать те самые 50-градусные морозы, устанавливал свои рекорды и ставил опыты с холодом. Привет участникам фестиваля «Мусустар». Рад, что смогу присоединиться к самому главному молодежному фестивалю на востоке России. Совсем скоро встретимся в Якутске, как я скучал. И в самом холодном городе планеты наступит настоящая жара. До скорой встречи, увидимся. Полина, а знала ли ты, что Алексей Столяров установил официальный рекорд России по самой массовой спортивной планке? Вот скажи, сколько ты можешь простоять в планке? Однажды у меня был такой вызов самой себе, назывался он 30-дневная планка, то есть в течение 30 дней нужно было ежедневно на определенное время
вставать в планку. И мой максимум на сегодняшний день составляет 4 минуты 30 секунд. Этого я достигла за 30 дней. Но абсолютный рекорд при этом принадлежит китайскому полицейскому, который простоял 8 часов и 1 минуту. Но мне до него очень сильно далеко, а я вот предлагаю сейчас отправиться на один из мастер-классов для наших юных журналистов и блогеров. Что происходило, нам расскажет наш корреспондент Дмитрий Тымыров. В рамках республиканского молодежного фестиваля «Мусустар» на базе Центра отдыха и оздоровления «Сосновый Бор» прошел форум детских медиа, которая объединила около 100 юных журналистов и блогеров из различных уголков Якутии. Получается, здесь дети проходят образовательные тренинги по разным направлениям. Это тележурналистика, монтаж видео, операторское дело, режиссура, медиа-менеджмент и все такое. Буквально на днях форум завершили с защитой проектов, которую участники подготовили во время смены. Наш проект называется «Озеленение Якутии». То есть мы выбрали насчет темы экотуризма. В принципе, смена проходит очень интересно. Я узнал очень много. И, в принципе, мы сейчас делаем свой проект. И что за проект вы делаете? Ну, то есть мы создаем сообщество ВКонтакте, где будем размещать разные деревни, там, достопримечательности, их кухни и топ-3 вещей, которые они должны сделать при посещении этой деревни. Мы выбрали про одежду. Вот, мы решили сделать украшения, связанные с какой-то деревней. Вот, даже придумали к этому легенду. По словам организаторов, публикация себя ждать долго не будет. И уже в самом ближайшем выпуске ребята смогут свои проекты увидеть на страницах региональных печатных изданий. Эти медиапродукты должны будут использоваться для публикации в республиканском журнале «Белембол», на страницах журнала. И также эти медиапродукты будут, возможно, также и в следующем году использованы. В целом, участники площадки «Расскажи о главном» были очень довольны. И каждый из них надеется, что такие мероприятия будут еще больше привлекать не только молодежь, но и учащихся школ республики. И как отметил один из них, это побуждает в них чувство патриотизма. Это как акт патриотизма, если можно так выразиться, потому что мы не должны забывать, кто мы, и мы должны гордиться своей родиной и возводить ее как бы перед другими, чтобы все знали, кто такие якуты, где Якутия, и какие у нас традиции, и какие у нас люди. Вот так, по словам участников, молодежный фестиваль «Мусустар» является для них стартом в будущую профессию. Мне сейчас подсказывают, что наш корреспондент Надежда Саханская готова с нами пообщаться. На сей раз Надя предлагает нам тему экологии. И я не могу не спросить тебя, Полина, что такое экопривычки? Эко-привычки – это, в принципе, то, что каждый из наших телезрителей, жителей нашей планеты может внедрять в свою повседневную жизнь. Как это проявляется? То есть это забота о окружающей среде, о нашей природе. Можно начинать с малого. Допустим, можно отказаться от целлофановых пакетов и приобрести свою эко-сумку, шопер. Также можно, многие из моих знакомых, кстати, используют многоразовый стакан вместо одноразовых стаканчиков для потребления кофе или чая, даже обращаясь в кафе. Тут даже можно элементарно купить зубную щетку с деревянной ручкой. Я абсолютно с тобой согласен. Самое главное – это начать с чего-то малого. А что ты уже применяешь в своей повседневной жизни? Все из вышеперечисленного. И, кстати, я бы хотела узнать у нашей Надежды Саханской, наш корреспондент, который как раз-таки не просто сейчас выйдет нам в эфир, но она еще и стоит у стенда «Эко-лидер». Надя, мы тебя приветствуем. Ну и самый главный первый вопрос. Какие эко-привычки в твоей повседневной жизни? Ну, если говорить об экологических привычках, которые у меня, да, я всегда, ну, сейчас, конечно, нет, потому что мы находимся на работе, ношу с собой многоразовую бутылочку, в которой у меня сок, вода, чай, все что угодно. Также, если вы могли заметить, в этом году на фестивале всем гостям и участникам раздаются специальные тканевые сумки, расписанные словами и логотипом «Мусустар». Такая у меня есть, и, собственно, это я тоже отношу к экологической привычке, потому что собственно, не покупаю пластиковые полиэтиленовые пакеты. Ну и одна
из, так сказать, нововведенных в моем образе жизни стала привычка сортировки мусора. Это действительно облегчает жизнь и как-то даже становится комфортнее. Вот посмотрите, что здесь представлено на площадке «Эколидер». Вот так должны выглядеть визитки в 21 веке. Вообще у площадки «Эколидер» прекрасный девиз. Выбирая зеленую сторону, мы выбираем не планету, а в первую очередь себя. Выбирайте и себя в первую очередь вы, дорогие друзья. Посмотрите, вот мы говорим, да, о магазине экотоваров Go Green. Вот здесь представлена продукция вся из натуральных материалов. Если мы говорим о косметике, это и мыло ручной работы, и зубные щетки, я так подозреваю, бамбуковые, многоразовые трубочки, вот тоже многоразовые сумочки. Все это дело здесь представлено. Не забывайте подходить сюда. Консультанты обязательно расскажут вам о каждом своем продукте и, возможно, дадут какие-нибудь наставления. Ну а вообще у нас здесь есть победительница конкурса компетенции «Эколидер». Ее зовут Кюней Трофимова. У нее есть необычайный проект, который, представьте себе, связан с пчеловодством в Якутии. Кюней, здравствуйте. Здравствуйте. Ну, расскажите, как вы пришли к победе, как вы сегодня оказались здесь? Да, вот. Моя тема называлась «Перспективы развития пчеловодства в нашей республике и привлечение молодежи к предпринимательству». И я вот держу пчел для восстановления наших лесов после пожаров как раз-таки. И делаю вот такие вот замечательные экопродукты. Тут эко-салфетки для хранения продуктов, тут мазь для лечения суставов, различных там псориазов, варикозов и свечи ручной работы для обеззараживания воздуха. Даже так? Да. Поразительно. Я знала, что продукты пчел, мед, вот это все, оно обладает антисептическими свойствами, но чтобы даже и свечи очищали воздух. Скажите, а вообще насколько сложно пчеловодством у нас в регионе заниматься? Ну, у нас сложновато, конечно, но кто хочет вот развивать тут предпринимательство именно таким способом, тот обязательно лазейку найдет. И мы всех призываем к этому. Пчеловодство у нас будет развиваться, есть очень большие перспективы, чтобы развиваться. Наши дикоросы просто... Дикоросов у нас хороших очень много, можно расти и расти. Я просто думала, что, может быть, у нашей зимы настолько суровы, что пчелы засыпают и потом, не просыпаются, что ли. А оказывается, нет, все так хорошо. Да, главное, нужен хороший подход и позитивный настрой, как говорится, да. И, вообще-то пчелы зимой не спят. Они просто вот ходят медленненько, просто так в полуспячем состоянии, в своем улике живут и, кушают всю зиму свой мед. Ну что ж, Кюней, благодарю вас, и я хочу пожелать вам больших успехов. Вы меня впечатлили своей огромной работой. Дорогие друзья, экология – это не только забота о окружающей среде, забота о природе, это в первую очередь и забота о себе. Если мы говорим о том, какие экологические привычки должны быть у человека, то возьмите на заметку еще одно. Никогда не будьте токсичными людьми и свою агрессию сцеживайте куда-нибудь в спорт, в творчество, чтобы, как говорится, по-доброму относиться к окружающим, чтобы они впоследствии по-доброму относились к вам. Это еще одна экологическая привычка, придуманная мной только что. Мы не заканчиваем на этом свою работу здесь, на фестивале Мусустар. Дорогие друзья, встретимся буквально через несколько мгновений, где я вам расскажу об еще одной площадке. Надежда, большое спасибо, Надя. Я надеюсь, Надя в следующем году выступит еще в качестве эксперта на этой площадке с такими-то идеями. Спасибо, Надя. А сейчас у нас на связи Ленский район. Ленчане очень переживают за своих земляков, участников фестиваля Мусустар. И ждут их домой только с победой. Город Ленск, мы вас видим, вы в прямом эфире. Привет из Ленска всем организаторам, гостям и, конечно же, участникам Мусустар 2023.
Мы ведем прямой эфир с места притяжения активной и здоровой молодежи. Это горнолыжная база, потому что у нас каждый 4-й молодой человек стоит на лыжах или сноуборде. Ленская молодежь за здоровый образ жизни и активный досуг. Сегодня здесь собрались молодежные лидеры, волонтеры и организаторы муниципального мини-фестиваля. Добрый день всем! Триумф! Мы зарядились колоссальной вообще энергией от наших участников. И сейчас самые лучшие в ТЦ «Триумф». Привет, ребята! Александра, расскажите, какое самое глобальное мероприятие будет в этом году в рамках молодежной политики? Да, пользуясь случаем, мы хотели бы пригласить всю молодежь на наш долгожданный, экстремальный туристический слет молодежи Мурбай-2023. Лето, июль, Ленский район, приезжайте, будет жарко! Ребята-волонтеры просят слова. Передаем привет всем участникам всероссийской акции «Мы вместе». Всем тем, кто помогает с начала военной операции, семьям и военнослужащим. Мы одна большая семья. Пока мы едины, мы непобедимы. На связи был Ленск. Желаем успешного завершения фестиваля. Мы далеко, но мы вместе! Дорогие любимые ленчане, большое вам спасибо за такое теплое, горячее подключение. Двигаемся далее. Буквально вчера завершились баталии в направлении «Стартуй к бизнесу». На мой взгляд, это самые яркие и жаркие направления. К примеру, вот во время дебатов нужно было, во-первых, кроме того, что нужно вести деловые переговоры, компетентно еще быть экспертом в своем мнении, нужно придумать бизнес-идею, так еще и монетизировать ее к концу этой игры. А у кого это получилось и какие идеи родились в ходе этого конкурса, с нами поделится Надежда Саханская. Надежда, мы тебя рады снова видеть. Так, дорогие друзья, мы находимся сейчас на площадке «Стартуй к бизнесу». Представлена эта площадка Министерством предпринимательства, торговли и туризма нашей республики. Здесь раздают прекрасный, полезный, раздаточный материал о том, как оформить самозанятость. Вообще предпринимательство – это прекрасная сфера, в которой можно развиваться и саморазвиваться бесконечное количество раз. Здесь также на протяжении месяца, пока шел фестиваль «Мусустар», проходили различные соревнования. Но я напомню, что мероприятие это «Мусустар» — это фестиваль молодежный, следовательно, принимают здесь участие школьники и студенты, ну и в целом возрастная категория от 14 до 35 лет. Акцент мы делаем на молодых людях, следовательно, интересно узнать, какие же у них есть необыкновенные идеи, которые потом могут сделать большие успехи в бизнесе. И вот рядом со мной как раз эксперт площадки, который нам расскажет о том, что же здесь сегодня представлено. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы представляем Нюрбинский район. Привезли продукцию школьного бизнес-инкубатора из 2 наслегов Чапанда и Малакайской школы. Но здесь какие товары представлены? Блокноты, посуда, украшения, аксессуары ручной работы. Обо всем понемножку. Есть набор арче, это для очищения дома, применяются у нас в народе Саха. Есть обереги из рога лося, мыло ручной работы. В прошлом году они защитили проект по мыловарению. Дети сами делают из мыльной основы, добавляют ароматизатор, цвет, и все это в силиконовую форму заливают, и вот создается вот мыло ручной работы. Потом они дальше сами украшают, упаковывают, и также они продают. И есть ученица из Чапандинской школы, тоже бизнес-инкубатор, у них работает полиграфия, по-моему. Получается, что школьники нынешнего поколения активно идут в бизнес, если у них есть целый бизнес-инкубатор? Да, у нас в районе во многих наслегах уже давно работают бизнес-инкубаторы, года 2-3, по-моему, я с прошлого года. Есть представитель молодежи, вот, молодой человек, со своей продукцией представляет тоже. Мы с ним обязательно поговорим. Здравствуйте, расскажите, пожалуйста, вот у вас есть каталоги, я так подозреваю, что это работа, резьба по дереву. Здравствуйте, да. Производим мебель из массива древесины, в основном сосна. Вот, столы, стулья и вот такие вот панно на фрезерных чугунных станках делаем.
Вы стали участником этого масштабного фестиваля. Скажите, каковы ваши ощущения, впечатления? Масштабное, отлично, хорошее настроение. Я хочу пожелать, чтобы к вам поступало как можно больше заказов. Все-таки не зря площадка называется «Стартуй к бизнесу». И мы здесь как раз за тем, чтобы, так сказать, дать толчок и направление тем молодым людям, которые сейчас стоят на пике своего развития. «Стартуй к бизнесу» – одна из площадок фестиваля «Мусустар». Напомню, что в этом году на фестивале «Мусустар» представлено 12 компетенций, 2 из которых новые, которые мы с вами посмотрели. Мы встретимся буквально через несколько мгновений, где будем говорить уже о дипломатии. Так что оставайтесь с нами, дорогие друзья. Большое спасибо, Надя. Ну а мы желаем удачи всем тем молодым талантам, которые стартуют к бизнесу. От детского сада и перинатального центра до скоростных автотрасс и мостов, от крупных спортивных комплексов и жилых кварталов до самого мощного в стране энергоблока. С 2000 года более 100 объектов группы ВИС по всей России получили статус «Введено в эксплуатацию». За 2 десятилетия пройден путь от строительной генподрядной компании до инвестиционного инфраструктурного холдинга федерального масштаба. География бизнеса группы ВИС от Калининграда до Дальнего Востока. Портфель проектов диверсифицирован по отраслям и регионам. Сегодня основная доля проектов – это транспортная инфраструктура. Ленский мост, мостовые переходы через Обь и Калининградский залив, скоростные автотрассы в Хабаровском крае и Подмосковье – все это проекты, которые развивают транспортную систему страны. Опыт сложных строек и привлечение инвестиций позволяет группе ВИС успешно реализовывать социально значимые проекты, высокотехнологичные медицинские центры, многофункциональные спортивные и досуговые комплексы, объекты в рамках национального проекта «Экология». Такая диверсификация потребовала собрать команду отраслевых специалистов. Дивизионы, сформированные по направлениям бизнеса, управляют проектами на каждом этапе их жизненного цикла. Инвестиционный портфель группы сформирован до 2047 года. Прямые инвестиции, привлечение заемного финансирования, выпуск биржевых и проектных облигаций, инфраструктурная ипотека, трехсторонние соглашения между банками, публичным и частным партнерами – все эти инструменты используются для реализации проектов. За время работы в проекты государственно-частного партнерства привлечено более 150 миллиардов рублей внебюджетного финансирования. Более 20% стоимости проектов группы ВИС – частные инвестиции, которые меняют к лучшему качество жизни людей. Эффективность инвестиционной деятельности холдинга высоко оценена экспертами рейтинговых агентств. Проекты группы ВИС – это 97 километров дорог и мостов от Калининграда до Дальнего Востока, 1310 мегаватт введенной электрической мощности, более 30 детских садов, школ, культурных и спортивных центров, десятки современных медицинских комплексов и около 400 тысяч квадратных метров жилья. Холдинг вошел в перечень системообразующих компаний России. Синергия опыта, компетенции и собственных ресурсов, а также отлаженная система управления рисками позволяет группе ВИС сохранять лидирующие позиции на инфраструктурном рынке страны. А сейчас мы снова передаем слово Надежде Саханской, которая познакомит нас с такой площадкой, как «Дипломатия». Между прочим, это новая в этом году тематическая площадка, актуальная в нынешней ситуации. Надежда, ты в прямом эфире, мы тебя приветствуем.
Дорогие друзья, а мы находимся на еще одной площадке, которая носит название «Дипломатия». Она пользуется большой популярностью. Вот только что завершилась настольная дипломатическая игра об играх, которая носит свое название «Игры народов». Я приглашу своего оператора чуть поближе для того, чтобы показать, как дело здесь происходит. В общем-то, тут раздают полиграфическую продукцию участникам, собственно, вот этого уголочка. Ну, а также у нас здесь есть и, собственно, автор той самой игры, который был представлен, о которой мы вообще сегодня говорим. Его зовут Ермек Хаписов. И мы, да, за Россию. И мы сейчас идем к автору нашей игры. Может быть, вы мне поможете. Я не могу найти Ермека, а у нас... Он как раз у нас фотографируется. Ермек, я попрошу вас. Здравствуйте еще раз. Давайте поговорим о вашей замечательной игре. Я слышала вот эти вот аплодисменты, овации. Что же в ней представлено? Это замечательная настольная игра. Она называется «Игра народов». Мы россияне. Наша главная была задача познакомить молодежь с теми символами народов России, которые сегодня мы сохраняем. И вот на каждой карточке имеются вот такие вот замечательные символы. К примеру, это промысел палих, цветок жаркий купальница, желевская посуда, знаменитый якутский чурон, сани, кутх, байдара, кокошник. И каждая карточка, она содержит разные символы. И главное... Она представляет отдельный регион, карточка? Да. Но у нас многонациональная страна, и мы постарались в этой игре как раз-таки объединить все символы народов, которые населяют Россию. Вот, к примеру, если вот игрок видит где-нибудь похожие символы, то его задача в соответствии с этим, вот, к примеру, там вот когда сани необходимо вот положить на сани. Таким образом, игрок уже играет в процессе игры. Так выглядит эта механика. Это кутх, вот он. Да. И вы таким образом. Можно наоборот набирать, то есть в зависимости от механики. Мы вот и набираем, и скидываем, что называется, карты. Эта настольная игра была разработана Молодежной ассамблеей народов России специально для того, чтобы как раз-таки ребята из разных регионов, что называется, в экстренном стрессовом формате смогли познакомиться с более чем 50 символов народов России. Поэтому эта игра доказывает, что действительно ребята могут больше, чем, как говорится. И сегодня уже у нами было проведено больше 5 игр, в ходе которых были определены победители. А есть ли такие символы, которые узнают совершенно нечасто, потому что бывает так незнакомы с традициями того или иного народа? Ну, конечно. Я вам скажу более того, что в основном ребята приходят, и они знают вышиванку, кокошник, ну и более известные там природные различные, скажем так, объекты, такие как береза, там, может, цветок, багульник. А когда, допустим, кому-нибудь необходимо сказать, там, карельская калитка, все вообще начинают путать с каким-нибудь хачапури или там кто что придумывает, как говорится, да, или пиде турецкая. И вот мы таким образом сначала ребятам, участникам объясняем, что, к примеру, вот так вот выглядит промысел финифть. Ну, много кто может об этом не знать, так же, как и о палихе. Ну, мы стараемся как раз-таки вот через просвещение, через образование некое даже нашего молодого поколения взрастить новое поколение нашей страны. Ну что ж, это прекрасно на самом деле. Знаете что? Моей любимой книгой в детстве был сборник «Сказки народов СССР». И там было представлено очень много различных традиций народов, которые проживали на территории бывших союзных республик и, собственно, сейчас дружественные нам государства. Скажите, а у вас есть еще в планах какие-нибудь игры или, может быть, что-то выпустить, какую-нибудь головоломку, связанную с подобной темой? На самом деле данной, скажем так, ситуацией занимаемся не только мы, многие общественные организации, органы власти занимаются разработкой настольных игр молодежных. Но мы каждый раз находим новые форматы. К примеру, Молодежная ассамблея народов Якутии проводит этноквест. И сегодня в стенах Дома дружбы народов как раз-таки проходил этноквест, где больше 50 участников смогли как раз-таки познакомиться с культурой разных народов, что называется, воочию, где они увидели и национальные костюмы, и национальную кухню, и национальные игры. Поэтому формат или механика работы с аудиторией нашей, она может быть разной. Это всего лишь максимально доступные. Мы, к примеру, также проводим демонстрацию фильмов о народах России. К примеру, такие как
сага о хантах Югры «Красный лед». Допустим, знаменитая Саха-фильм производит огромнейшее количество прекраснейших фильмов. Ну, наверное, мой самый любимый – это «Надо мною солнце не садится». И плюс-минус в каждой национальной республике производятся подобные художественные фильмы о том или ином народе. И мы стараемся их всегда в регулярном формате, в формате домашнего кинотеатра показывать нашей целевой аудитории. Я благодарю вас, Ермек, и очень хочется пожелать, чтобы дружба между народами в нашей стране становилась только крепче. Спасибо, я вас поддерживаю. Спасибо вам большое. Я надеюсь, что наша страна действительно объединится, укрепится как раз-таки благодаря таки просвещению и общему образованию, когда наша молодежь будет достойным новым поколением. Спасибо. Спасибо. Ну, а я вспомню просто опыт прошлого фестиваля «Мусустар», который был в 2022 году. Действительно, и год назад на площадке Дома дружбы народов имени Кулаковского был организован этноквест, где многочисленные народности представляли разные игры, связанные именно с ними. Я помню, что мне удалось сыграть в одну из игр, которая была связана с национальными музыкальными инструментами, а вот с языками как-то не сложилось. Дорогие друзья, мы продолжаем работу здесь, на площадках фестиваля «Мусустар». Совсем скоро, в общем-то, начнется официальная часть, поэтому, я думаю, вот осталось совсем немножечко, а это самое главное. Значит, следовательно, оставайтесь с нами и смотрите нашу трансляцию, ведь мы работаем именно для вас. Большое спасибо, Надежда. Действительно, это очень было интересное включение. Я напомню, что данная творческая проекция, площадка называлась «Дипломатия». Новая в этом году тематическая площадка, и которая актуальна на сегодняшний момент. Напомним также то, что накануне фестиваля в Якутию прибыла делегация почетных гостей и экспертов. В их числе Камила Валиева, Ильдар Гемадиев, Надежда Ангарская, Никита Нагорный, Андрей Апостолов и многие другие, достойные вашего внимания. Дорогие гости и участники фестиваля, мы ведем последние подготовительные мероприятия. Совсем скоро, через несколько часов, мы встретимся здесь, на площадке «Мусустар 2023» и увидим грандиозный финал. Работа по подготовке ведется в непрерывном режиме. На фестивале будет представлена большая световая игра. Вот он, 3D-визуализатор, где это все рисовалось. То есть это вот вид спереди, вот сбоку. То есть каждый прибор, он вырисовывался изначально в 3D-визуализатор. А потом, после того, как схематично нарисован был пример реализации, то есть так должна была выглядеть картина, в общем, готовая. А на данный момент, на сегодняшний день, картина у нас вот получается. Но я могу сказать, что пока что все идет по плану. Для того, чтобы все оборудование оказалось на одной площадке, потребовалось немало усилий. Мы привезли с Хабаровска, с Владивостока 3 фуры по 86 кубов. Это более 50 тонн оборудования, которые сейчас можно здесь наблюдать. Экран больше 150 квадратных метров. Все будет великолепно, все будет красиво переливаться. Экраны будут основной декорацией этого мероприятия. Гостей фестиваля ждут также и красочные фотозоны, в которых использованы необычайные дизайнерские решения. Фишка фестиваля в этом году, именно наличие 6 фотозон. Вообще в нашей практике это впервые, что мы изготавливаем, устанавливаем 6 разных друг от друга совершенно отличающихся фотозон. Они будут совершенно разные, совершенно друг друга не похожие, очень современные и молодежные. Мы с нетерпением ждем финального этапа фестиваля, где главными героями будете именно вы, дорогие друзья. Дорогие друзья, мы благодарим нашего официального спонсора фестиваля «Мусустар» — российскую социальную сеть ВКонтакте. ВКонтакте позволяет пользователям отправлять друг другу сообщения, создавать собственные страницы и сообщества, обмениваться изображениями, аудио и видеозаписями, переводить деньги и играть в браузерные игры. Также это удобная платформа для продвижения бизнеса и решения повседневных задач с помощью мини-приложений.
Ну, а я хочу сказать, что у нас в студии специальный гость Андрей Владимирович Тарасенко, председатель правительства Республика Саха-Якутия. Андрей Владимирович, здравствуйте. Добрый день. Вы являетесь автором идеи проведения этого фестиваля, идейным вдохновителем уже на протяжении 3 лет. Вот расскажите о главной цели фестиваля Мусустар. Ну, вы знаете, вот уже 3-й раз у нас фестиваль сам состоится. Грубо говоря, он уже почти что состоялся, осталось итоговое такое заключительное мероприятие. Но я скажу, что вот эффект, который мы его выстраивали, он сегодня расцвел. То есть мы сегодня получили максимально эффективную отдачу в задействовании молодежи. Почему? Потому что вот сам эффект его предстоял в том, чтобы нам показать молодежь, нашу молодежь как талантливую, интересную и очень позитивную. И почему символ его цветок-подснежник, что вот мы, зима, и начинается энергия. Энергия начинается, цветок этот выходит среди зимы, поднимается и расцветает красивыми лепестками подснежник сам. И вот мы говорим, это наша молодежь, которая сегодня поднимается, и она расцветает своим талантом, становится глобальным таким вот силой такой энергии, которая дает движение во всей планете. Это молодежь. И поэтому вот сегодня молодежь, вот правильно сказал президент Владимир Владимирович, что молодежь – это сила России, это новая сила России, понимаете? Вот если ее не будет, ну и не будет жизни дальше. Поэтому мы вот эту силу, талант этой молодежи хотим в фестивале во всех его ракурсах показать. И мы уже, значит, приблизились к такому хорошему эффекту. Андрей Владимирович, поделитесь, пожалуйста, чем же Мусустар 2023 отличается от предыдущих? Ну, различные у нас появились треки, различные треки, которые сегодня, как время, сегодня немножко стимулируют, показывают, что нужно сегодня подходы менять, смотреть, какие треки сегодня интересны для молодежи. Повышать свою актуальность. Да, актуальность повышаем этого треков различных. И вы знаете, эффект сегодня треков дипломатии мы не ожидали. То есть мы думали, что, может быть, он не будет, скажем, не пойдет. Ну, попробуем. Попробовали, я такого не видел. То есть у нас эффект дипломатии, настолько ребята готовы и хотят и быть, и то есть они показывают интересные вещи в таких серьезных треках в соревновании, что я был удивлен, что еще не учились в дипломатии, не были в МИДе, не были, говорим, МГИМО не заканчивали, а уже такая готовность и рассуждение, как взрослых, в действительности, дипломатов. Это очень здорово. Ну и, как всегда, IT, она просто занебесная аудитория, то есть количество такого. Потом мы сегодня попробовали молодые преподаватели. Ой, слушайте, я такой энергии, я думал, где-то преподаватели уже остепеневшие, то есть он уже не студент, а когда они пришли на соревнования, и когда они до соревнований, я с ними встречался, ну это огонь. Просто, то есть, если такие у нас молодые ребята, преподаватели будут учить нашу молодежь, поверьте, я уверен, что эта энергия еще больше пойдет у ребят. И сегодня движение первых тоже мы всех собрали впервые. То есть у нас фестиваль сегодня дал масштабную такой по всем улусам, по всем районам такую энергию соревнования. И такого не было. 3 года у нас не было такого. Вот только на этот год у нас получилось, и здорово получилось, я считаю, что мы задели каждый район, каждое поселение. Расскажите про итоговое мероприятие, потому что многие, вот те же самые районы, сейчас ждут его. Да, итоговое у нас главное, что вот мы поставили сегодня интересную такую сценарий, чтобы показать лучшую визитную карточку района, чтобы ребята, молодежь показали, чем они горды своей малой родиной.
что у них такое там происходит, чем заинтересовать, что привлечь, чем они занимаются и что у них там хорошего, нового происходит. Потому что, казалось бы, простая тундра. Что может быть там в этой тундре произойти, чтобы победитель оказался на первом месте? Понимаете, вот и мы выбрали, то есть среди арктических улусов победителей есть, я думаю, сегодня объявят, и центральной части, где каждый улус показал, молодежь улуса показала, чем они горды своим улусом, районом. Также хороший еще призовой фонд у этих направлений, то есть 2 миллиона. 2 миллиона, да, я И скажу. для арктических 1 миллион. Да. Куда молодежь района сможет эти деньги направить? Ну, здесь вот опять-таки энергия молодежи. Мы специально даем им возможность, то есть мы не трактор там дарим или там не компьютер и так далее, мы даем деньги, чтобы они сами определили, что сегодня их больше всего интересует, за что они сражаются. Поэтому я считаю, что и движение это всех наших молодых, оно как раз вот будет и определять, что и куда они направят. Андрей Владимирович, пожалуйста, поделитесь, какое количество участников охватил фестиваль МУСУСТАР-2023 и из скольки районов участники сегодня прибыли на наше итоговое мероприятие? У нас со всех районов сегодня прибыли. То есть мы впервые так сделали, что у нас... Вот я хочу сказать огромное спасибо спонсорам. Вот не поверите, в действительности Эльга Уголь, молодцы ребята. То есть они сегодня и школу строят, они сегодня и помогают республике. И одну из задач, то же самое, когда говоришь им, что нужно помочь молодежи, нам организовать вот такое мероприятие, вот даже не моргнув, ничего не дрогнуло. Ребят тут же, в этот же день направили все средства, все, что можно, возможности, чтобы мы в действительности вот такой фестиваль сделали. Это огромное спасибо, я хочу сказать, за это дело. Ну и самое главное, конечно, что вот вся направленность, вот, мы охватили сегодня все районы республики. Более того, мы сегодня сделали телемосты Москва, Казань, Владивосток и наши новообразованные республики, которые к нам присоединились, которые мы вместе с ними сегодня празднуем и показываем, потому что мы им помогаем. И они сегодня на телемосте, вот как раз у нас будет телемост с ними, где мы, ребята наши, молодежь наша, как раз она в такое вот сотрудничество, которое мы вместе все, как единая большая семья, показываем. Андрей Владимирович, большое вам спасибо за такую интересную беседу и, конечно же, за этот фестиваль МУСУСТАР. Большое спасибо. Спасибо вам большое. Ну и нашей молодежи я тоже хочу пожелать, в действительности, вот это новая сила России. Вы талантливы, прекрасны. И хотелось, чтобы этот талант, вы его развивали и никогда не останавливались. И всегда были вот такими, любили Родину нашу, любили вот это все, что мы делаем, для того, чтобы Россия была всегда одной из главных держав нашей планеты. Мы вдохновляем сердца. Мы несем добро! Молодежь города Алдана. Ресурсами.
нашей Якутии. Мы развиваем спорт. Приезда этой спортсменки якутяне, пожалуй, ждали больше всего, ведь Камила Валиева – кумир многих якутских спортсменов. В прошлом году юные фигуристы Якутска записали видеоролик в поддержку Камилы. «Камила, мы любим тебя! Камила, мой кумир!» – говорили в ролике якутяне. И сегодня олимпийская чемпионка у нас в гостях. С ней побеседовала наш специальный корреспондент Татьяна Елаева. Добрый день. Камила, добрый день. Еще раз огромное спасибо за то, что вы приняли приглашение оргкомитета. И сегодня вы вместе с нами на этом гран-при. И это мечта каждого фигуриста увидеть Камилу Валиеву на своих глазах, на своем льду. И мы все в восторге. Больше дает, конечно, все-таки воспитанникам. Почему? Потому что у них нет возможности видеть звезд фигурного катания, а Камила Валиева не иначе как звезда, да, фигурного катания, олимпийская чемпионка. У наших деток, к сожалению, возможности видеть вживую таких звезд не бывает. Поэтому, конечно, это их очень вдохновляет, это их очень мотивирует. Они хотят подражать, хотят быть похожими. Поэтому, конечно, это очень важное событие для наших детей. Они его ждали очень долго, с Нового года. Добрый день. Добрый день, Камила, еще раз. Да, огромное вам спасибо за то, что вы приняли приглашение оргкомитета. И сегодня вы вместе с нами являетесь частью этого грандиозного праздника, главного события весны, который отмечает на самом деле не только молодежь, но и все жители нашей республики, как оказалось, сегодня вовлечены в этот процесс, потому что это не только фестиваль народного творчества, это фестиваль музыки, спорта, образования. И первый у меня вопрос для вас. Как быстро вы приняли приглашение, какие у вас были ожидания от фестиваля? На самом деле, я почти что сразу приняла приглашение, как прочитала, что это молодежный фестиваль, и узнала, что он еще будет в Якутии. Мне было очень интересно увидеть здесь очень много молодых и креативных молодых людей, и также увидеть саму Якутию, так как я здесь первый раз. Вам понравилось? Мне очень понравилось, очень. Тут и воздух такой чистый, и все так красиво. И надеюсь, у меня еще будет время еще немного погулять. Камила, скажите, успех в таком возрасте – это все равно большое испытание для любого человека. Вот интересно, где вы черпаете силы для того, чтобы постоянно быть в строю, постоянно быть наготове? Ну, черпаю силы всегда сама в себе, но также иногда помогают и мои родные, и близкие мне люди. Ну и, конечно же, я ставлю себе цель, и вот сама цель, сам путь к достижению этой цели мне помогает тоже. У каждого из нас в жизни бывают, в общем-то, наверное, непростые ситуации. Мы каждый раз внутренне, я думаю, все для себя находим какие-то слова, может быть, вспоминаем какие-то памятные события. И это помогает нам как-то настроиться, собрать, сказать, себя и продолжать свой путь дальше, несмотря ни на что. Вас что обычно вдохновляет? Ой, на самом деле я стараюсь себе говорить, что неудача — это не совсем еще конец, это только, наоборот, тебя подталкивает к совершенствованию своих действий, продумывать, может быть, может что-то еще подключить. И не переставать бороться, потому что если мы вдруг перестанем бороться, мы можем отказаться и от успеха, от победы. Да, наверное, это самое главное, все-таки продолжать свое дело. Да. Ну и такой традиционный журналистский вопрос. Всегда, когда проводится большое мероприятие, ведутся споры. Что это, для чего это, зачем? Вот на ваш взгляд, зачем нужны такие мероприятия, такие фестивали? Ой, мне кажется, во-первых, это очень хорошо для того, чтобы найти союзников, то есть найти людей, которые, правда, занимаются твоим делом, то есть они тебя и вдохновят, и вы вместе, может быть, сделаете какую-нибудь новую креативную идею. Это обмен опытом, то есть вы и получаете, и даете опыт, и также коммуницируете с людьми, и это уже плюс. Ну и
Не знаю, это уже... Это и есть плюс. Огромное спасибо, Камила, что на этом фестивале вы были вместе с нами. Я знаю, буквально совсем через несколько минут мы посмотрим завершающий грандиозный финал, где будут чествовать победителей фестиваля, главных героев Мусустара. Я сейчас передаю слово своим коллегам, которые продолжат трансляцию. Оставайтесь с нами. Я заезжаю из угла, я делаю тройку из круга, опять из круга, беговой, из круга, беговой. И стараюсь. Выезд. Волонтеры Крыма, как и все неравнодушные присоединились к общероссийской акции «Мы вместе». Приоритетно волонтеры оказывают помощь военнослужащим и их семьям. Дважды в неделю свыше 1,5 тонн гуманитарной помощи переходят в освобожденные территории. Волонтеры Крыма приглашают финалистов к присоединению в акции к совершению добрых дел для военнослужащих и оказанию особой поддержки семьям мобилизованных. Солнечный Крым поздравляет вас с открытием фестиваля Мусустар. Мы желаем вам продуктивной работы, побед в конкурсах фестиваля, классных эмоций. Привет молодежному фестивалю Мусустар от флагманского проекта правительства Санкт-Петербурга в области молодежной политики «Молодежного пространства просто». Мы переосмыслили классический подход в системе молодежной политики и создали уникальное молодежное пространство «Просто». Место, где главным является молодежь, ее амбиции и потенциал. Просто это про то, как мы помогаем людям и иногда действительно меняем жизни. Независимо от настроения или обстоятельств. Поэтому, если вы будете в самом лучшем городе на Земле, обязательно заходите к нам в гости. До встречи в «Просто». Ждем тебя! От детского сада и перинатального центра до скоростных автотрасс и мостов. От крупных спортивных комплексов и жилых кварталов до самого мощного в стране энергоблока. С 2000 года более 100 объектов группы ВИС по всей России получили статус «Введено в эксплуатацию». За 2 десятилетия пройден путь от строительной генподрядной компании до инвестиционного инфраструктурного холдинга федерального масштаба. География бизнеса группы ВИС от Калининграда до Дальнего Востока. Портфель проектов диверсифицирован по отраслям и регионам. Сегодня основная доля проектов – это транспортная инфраструктура. Ленский мост, мостовые переходы через Обь и Калининградский залив, скоростные автотрассы в Хабаровском крае и Подмосковье – все это проекты, которые развивают транспортную систему страны. Опыт сложных строек и привлечение инвестиций позволяет группе ВИС успешно реализовывать социально значимые проекты, высокотехнологичные медицинские центры, многофункциональные спортивные и досуговые комплексы, объекты в рамках национального проекта «Экология». Такая диверсификация потребовала собрать команду отраслевых специалистов. Дивизионы, сформированные по направлениям бизнеса, управляют проектами на каждом этапе их жизненного цикла. Инвестиционный портфель группы сформирован до 2047 года. Прямые инвестиции, привлечение заемного финансирования, выпуск биржевых и проектных облигаций, инфраструктурная ипотека, трехсторонние соглашения между банками, публичным и частным партнерами – все эти инструменты используются для реализации проектов. За время работы в проекты государственно-частного партнерства привлечено более 150 миллиардов рублей внебюджетного финансирования.
Более 20% стоимости проектов группы ВИЗ – частные инвестиции, которые меняют к лучшему качество жизни людей. Эффективность инвестиционной деятельности холдинга высоко оценена экспертами рейтинговых агентств. Проекты группы ВИЗ – это 97 километров дорог и мостов от Калининграда до Дальнего Востока, 1310 мегаватт введенной электрической мощности, более 30 детских садов, школ, культурных и спортивных центров, десятки современных медицинских комплексов и около 400 тысяч квадратных метров жилья. Холдинг вошел в перечень системообразующих компаний России. Синергия опыта, компетенции и собственных ресурсов, а также отлаженная система управления рисками позволяет группе ВИЗ сохранять лидирующие позиции на инфраструктурном рынке страны. Фестиваль Мусустар объединяет не только все районы республики. Очень много теплых слов в адрес фестиваля сказано представителями городов России, такими как Санкт-Петербург, Москва и Крым. Мусустар расширяет свои границы, и, возможно, когда-нибудь этот молодежный фестиваль станет всероссийским. А у нас с минуты на минуту на главной сцене Мусустар начнется торжественная программа с награждением и ярким концертом. Мы с вами прощаемся, но, друзья, ни в коем случае не переключайтесь, ведь кульминация всего фестиваля стартует прямо сейчас. А я напоминаю, что в течение всего этого времени с вами прямой эфир отвели мы, Антон Васильев и Полина Долинская. Увидимся, друзья, в следующем году на фестивале Мусустар. бараман мындалар кок суула жоллорум булар улага түлерге рас путанжар кайда жоллор маңар яранара таларгар булыр гымин ванна энөбигам олон котогоньор барак санулла нанолор нера ортодойдон олу бутун олон конумос тонун данерин кордо кенени түктен кепсен эребин мен кини кана кенини каталан тоян эребин.
위에 얼렁거다 보란 어워다네 대빈 안 위에 얼렁거다 농어란 어유란 에레빈 어쩌다고 캔ner게 어떠도이도 어더고 어울러 일기네 믿기 하다가 듣니는 시레이네 하율러 일기네 으드스타브나 르스타라 사바르단 도로 붙겠니게르 믿기르 갤 소노 셀랭나르 냉아르 데스피니 Çolban solustan çoğullanar solustan alınmalı nürgel solustan ürüyen ürümül gabuyan navucuya doydu eskevde algı sana ayıldılar aniye doydu ayıllı bıta üz doydu ıngırın tutan durar ağız salalar anıl masla bağırı yüğe doydu göle mürdük ayıların öyü ümitleri sirge siredi bitselistere Allah'a doydu attağtırın adağları tantanları battan turbutları 온통 ortadoydu moğutun Odulan kör bütün ağız ilak sağalak Katanak menüennak aykır silik ve yekelak Evet Oyun taksan oy uluslar günden mi Doktan bar matmastan mı Tuğalan bir bet ulan mı Dört baykat ulan mı Tas kaya tulağından mı Ültür yeri temmit Gıdalık kız tabut Duruya doktabut Sığ sığ muğudan sıspay Siyelak siyedis büt Kodu muğudan koravar muasta Kor koybut Budoydu irpek mu siyelenmit Arkırdım yağalan mut Büppet giyin bu kulubut Kar kapmakçıda kaytarbut Çın ovu hacın kalanmut Bu üstoy dolu batologunu hortunlar diyen Samno var sargıdın salaydınlar diyen Yüen ayılar İki adaktağı Ünlünen sireytağı Ürüye meylağı Bokuya süraktağı Köksütten dayınağı Mögüske süraktağı Borun kura kaysağını Allah tabutları Musu
Ну что ж, дорогие телезрители, доброго дня всем нашим дорогим телезрителям. Мы с вами начинаем онлайн-трансляцию молодежного фестиваля «Мус-Устар». На протяжении 2 часов с вами будем мы, комментаторы Николь Гурова и мой коллега Юрий Черепанов. Мы приветствуем всех зрителей трансляции 3-го этапа молодежного фестиваля «Мус-Устар». В этом году он проходит под эгидой Года педагога и наставника в России и Года труда в Якутии. Напоминаем, что первые 2 этапа фестиваля прошли чуть раньше, с 14 февраля по 16 марта. Проходили отборочные этапы в районах нашей республики. А в марте прошли финальные этапы в Якутске. А сегодня в финальном шоу фестиваля главная задача – выявить победителей по 12 различным направлениям. Также определить победителей в категориях «Лучший арктический район» и «Лучший молодежный район, городской округ». Друзья! Добрый вечер, дорогие моему сердцу якутяне! Мы приветствуем вас сегодня на этой великолепной сцене на празднике весны и молодости! Дорогие мои, но прежде чем начать, мы хотим убедиться, что вы все в прекрасном настроении! Давайте пошумим! Мне обещали, что они будут шуметь так, чтобы нас услышали где-нибудь в Тиксе, может быть, на море Лаптевых. А ну, Якутск, давай! Еще громче! Вот и наступила долгожданная нами всеми якутянами весна. И вместе с ним наше финальное событие фестиваля с жизнеутверждающим названием «Якутия вперед!». Ну, вы знаете, дорогие мои, весна в Якутии – это что-то между минус 20 и минус 25, да, правильно? Но мы не замерзаем, мы с хорошим настроением идем вперед. И именно поэтому прямо сейчас мы подводим итоги самого крупного молодежного фестиваля республики «Мус-Устар», который вот уже 3-й год подряд собирает вокруг себя инициативную, целеустремленную, талантливую молодежь со всех уголков нашей родной Якутии. И только что вы стали свидетелями представления по мотивам современного Олонхо. Автором и исполнителем композиции стала Анастасия Алексеева, актриса театра и кино. Анастасия с детства мечтала достигнуть высшего мастерства в своем деле. И сегодня ее мечта – это реальность. Она ведущая актриса театра Олонхо. И я смею полагать, что наш сегодняшний фестиваль «Мус-Устар» – это праздник исполнения желаний. Событие, которое позволяет молодежи идти вперед навстречу к мечте ради нашей общей и единой цели – сделать нашу страну сильной и процветающей! Ура! Спасибо огромное! Спасибо огромное, Анастасия! Фестиваль «Мус-Устар» охватил порядка 9000 участников по 12 направлениям. Впервые был определен район по самому большому количеству участников. Были задействованы все крупные площадки города Якутска. Все районы и улусы провели отборочные этапы направлений и выявили самых сильных участников и представили самые яркие проекты. В этом году фестиваль «Мус-Устар» впервые принял слет российского движения детей и молодежи «Движение первых», которое было создано руководством страны летом 2022 года. В нем приняли участие 35 муниципальных районов и городов Якутии. В этом зале собрались более 3000 представителей активной молодежи нашей республики. Это участники, финалисты и победители фестиваля, творческие коллективы, представители молодежных общественных организаций, юноармейцы и дети участников специальной военной операции. Да, масштаб грандиозный. Я уверена, что все участники фестиваля были достойны победы. Каждый, кто подал заявку и принял участие, уже победитель, потому что он сделал первый шаг, первый и заветный шаг к своей мечте. Молодежный фестиваль называется «Мус-Устар», что с якутского языка переводится как «ледоход». Я этого, кстати, не знал. Да, а мне еще сказали «апрель».
весна, начало чего-то нового. Это ведь правда, так? Вы согласны с этим? И это, на мой взгляд, лучшая ассоциация с прекрасной порой, молодостью. Ведь молодость — это весна жизни. Я думаю, что здесь надо поаплодировать всем тем молодым людям, которые собрались сегодня здесь в Триумфе. Ваши аплодисменты! Высокое значение проведения фестиваля подтверждают приветствия, полученные в адрес организаторов и участников события. Итак, внимание! Приветствие президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина! Внимание! Телеграмма президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина участникам молодежного фестиваля «Мус-Устар». Дорогие друзья, приветствую вас по случаю открытия ежегодного молодежного фестиваля «Мус-Устар». Отрадно, что ваш проект уверенно укрепляет свой потенциал, и в эти дни столица Республики Саха-Якутия вновь становится центром притяжения для энергичных, целеустремленных юношей и девушек, представителей разных профессий и увлечений. Предоставляет им отличные возможности заявить о себе, своих талантах и способностях, поучаствовать в интеллектуальных творческих конкурсах, спортивных мероприятиях. И, конечно, вы по достоинству оцените красоту и мощь северной природы, познакомитесь с историей древнего и сурового края, с культурой и самобытными традициями живущих здесь народов. Уверен, что интересная и насыщенная программа форума, теплая неформальная атмосфера и ваш позитивный настрой превратят фестиваль «Мус-Устар» в яркий, незабываемый праздник искреннего дружеского общения. Подарят гостям и участникам самые приятные эмоции. От души желаю вам успехов, удачи и всего наилучшего. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Главное богатство Якутии – ее движущая сила и источник инноваций. Это подрастающее поколение, ее потенциал, креатив, современный подход к традициям и вклад в развитие региона и всей страны. Внимание на экран! Приветствие главы республики Саха-Якутия Айсена Сергеевича Николаева! Приветствую участников и гостей молодежного фестиваля «Мус-Устар». Молодежный фестиваль проходит в Якутии уже в 3-й раз. За это время он, конечно же, стал визитной карточкой нашей республики. В этом заслуга каждого из вас. Уверен, что и в этом году «Мус-Устар» ждет успех. Фестиваль изначально задуман как образовательный фестиваль для молодежи, где можно раскрыть свой потенциал и таланты, заявить о себе на всю Якутию и даже далеко за ее пределы, узнать новое и получить обратную связь от лучших экспертов своей области. У нас самая талантливая молодежь. Вы добиваетесь успехов в творчестве, спорте, IT, не остаетесь в стороне от самых важных и актуальных вопросов для развития нашей страны. В этом году фестиваль посвящен вопросам патриотического воспитания. Все мероприятия фестиваля направлены на то, чтобы показать молодому поколению уверенность в своем будущем, востребованность в развитии родной республики и всей нашей великой страны России. Вы – наша движущая сила. Впервые в этом году в рамках фестиваля мы проводим конкурс на лучший молодежный район и городской округ. Эта инициатива поможет поддержать проекты молодежи в самых разных уголках Якутии, дать возможность обменяться опытом и совершенствоваться вместе. Дорогие друзья, желаю всем вам плодотворной работы, успехов и новых достижений. Якутия вперед! Приветствие руководителя Федерального агентства по делам молодежи Ксении Денисовны Разуваевой.
Дорогие друзья, сегодня на молодежном фестивале МУЗ-УСТАР собрались те, кому не безразлична судьба родного края и страны. Вы – наши двигатели, драйверы развития страны, архитекторы, конструкторы образа нашего общего будущего. Вашему патриотическому воспитанию и всестороннему развитию мы уделяем колоссальное внимание. А фестиваль открывает для вас площадку для свободного общения, обмена опытом, диалога с интересными людьми, лидерами федерального и международного уровней в самых разных отраслях – в искусстве, в IT-технологиях, в кинематографе, в спорте, дипломатии и многих других. Экосистема молодежной политики в Якутии сегодня расширяется в очень быстром темпе. Здесь проводят конкурс «Лучший молодежный район, городской округ Якутии». Практически во всех районах республики проводят локальные фестивали и события, в которых приняло участие почти 8 тысяч человек. Впервые также здесь провели региональный слет российского движения детей и молодежи «Движение первых». С каждым годом интерес к фестивалю МУЗ-УСТАР растет. Ежегодно в нем участвуют более 18 тысяч молодых людей, а количество просмотров трансляции фестиваля достигает десятки миллионов. Уверена, на этот раз фестиваль прогремит в молодежной среде по всей России еще громче и ярче, потому что вы реально позитивная, творческая, стремящаяся к знаниям молодежь, которая под силу менять мир вокруг к лучшему. Здесь и сейчас вы приобретаете уникальные знания, знакомитесь с профессионалами своего дела и новыми друзьями. Убеждена, что время пойдет на пользу всем вам, а знакомства и идеи, которые вы приобретаете, непременно откроют перед вами новые горизонты возможностей в нашей стране. Спасибо большое и удачи! Дорогие наши молодые люди, которые принимают участие в этом фестивале, я бы хотела вам отдельно сказать огромное спасибо. Конечно, у нас еще будет время поблагодарить вас, но давайте еще раз поаплодируем себе, друг другу, каждому из вас, потому что эти слова были произнесены специально для вас и про вас. Но мы продолжаем, потому что сейчас на сцену мы приглашаем председателя правительства Республики Саха-Якутия Андрея Владимировича Тарасенко. Уважаемые друзья, сегодня у нас подходит к завершению наша финальная часть нашего большого фестиваля молодежного. И я хочу сказать, что мы сегодня в действительности еще раз увидели, насколько талантлива наша молодежь. Во всех, то есть мы увеличили сегодня количество треков, пригласили молодых даже преподавателей, которые соревновались между собой. И вы не представляете, молодежь – это наша сила сегодня. Сила, новая сила России, которая сегодня дает такой большой энергетический всплеск в развитии нашей страны огромной. И я хочу еще раз сказать, насколько вы сегодня талантливы. И не упускайте свой талант, развивайте его. Будьте всегда такими энергичными. И тогда наша Россия станет одной из лидирующих держав в мире. Поэтому за вас хочу сказать огромные такие слова, чтобы молодежь наша была настолько сильна и талантлива, чтобы мы могли дальше развивать нашу страну. Спасибо вам большое. Спасибо большое. Аплодисменты. Спасибо огромное, что нашли время и поучаствовали здесь, потому что для молодежи это очень важный момент. Знаешь, иногда мне кажется, что вот такие фестивали, они дают иногда даже больше, чем может дать какой-нибудь, например, выпускной, либо поступление в вуз, потому что ты находишь себя, ты понимаешь, что ты можешь сделать, ты понимаешь свои амбиции, свои силы, ты понимаешь, что ты молодой и у тебя все еще впереди. Важным индикатором зрелости нашего общества является всевозрастающая ответственность крупных компаний в вопросах развития разных направлений жизни страны и нашей республики. Генеральным партнером молодежного фестиваля МУЗ-УСТАР выступает Эльга Уголь. Компания «Эльга Уголь» ведет разработку эльгинского месторождения на территории Республики Саха-Якутия, одного из крупнейших в мире месторождений высококачественного коксующегося угля.
Один из ключевых приоритетов Эльгинского угольного комплекса – гармонизация интересов бизнеса, сотрудников и жителей Якутии. Компания «Эльга Уголь» – давний партнер фестиваля «Мусустар». С 2021 года в тесном сотрудничестве с «Эльга Уголь» Якутия реализует главный молодежный проект на Дальнем Востоке. Российский инфраструктурный холдинг ВИЗ, один из лидеров рынка государственно-частного партнерства, также является партнером нашего фестиваля. Холдинг инвестирует средства в создание объектов социальной, транспортной и коммунальной инфраструктуры. В Якутии группой ВИЗ построены 12 объектов образования и культуры, детские сады и школы. Но это огромный вклад, дорогие друзья! Давайте поаплодируем! ВКонтакте – самая популярная социальная сеть и первое суперприложение в России. Ежемесячно платформой пользуются больше 100 миллионов человек, которые обмениваются 15 миллиардами сообщений и просматривают 9 миллиардов записей в сутки. Это бешеные цифры. Очень много. Конечно, социальная сеть ВКонтакте объединяет миллионы людей, знакомит с интересными материалами, помогает делиться творчеством и открывает новые бизнес-возможности. Миссия ВКонтакте – соединять людей, сервисы и компании, создавая простые и удобные инструменты коммуникации. Я очень часто сижу ВКонтакте, кстати. Я, кстати, Прям тоже есть зависаю ВКонтакте. А ты на меня подписан? Нет. А кто-нибудь на меня подписан ВКонтакте? 15 миллиардов, откуда вы думаете? Вот они, да. А на меня кто-нибудь подписан? Хоть один? Два. Ну что ж, а мы двигаемся дальше. Итак, дорогие друзья, участников и гостей фестиваля «Мус-Устар» поздравляет государственный ансамбль скрипачей Республики Саха-Якутия «Виртуозы Якутии». Давайте поприветствуем артистов бурными аплодисментами. Ну а мы должны оставить им эту сцену. Пойдем, Жень, пойдем, я тебе еще кое-что расскажу.
музыканты, виртуозы Якутии. Программу молодежного фестиваля «Мус-Устар» открывает победитель республиканского конкурса молодых исполнителей-хомусистов «Хомус Тетиме» имени Петра Агатоева Василена Шарина. Среднеколымский улус. Направление «Воплощай и вдохновляй». Люди в белых комбинезонах, которых вы сейчас лицезреете с экранов, с зеркальными вставками. Это 50 человек, артисты государственного цирка Республики Саха-Якутия. Они являются символом яркого сияния льда, который раскалывается и играет в лучах солнца навстречу весне. Пластическая композиция сопровождается современной динамической музыкой и красивым визуальным рядом. Все это повествует о значении бесконечного духовного и физического совершенства человека ради своего развития и жизни на Земле. К слову, на протяжении всего мероприятия все композиции будут исполнять сводные коллективы Национального театра танца имени Сергея Зверева-Крылуала и танцевальных коллективов Северо-Восточного федерального университета, УРАН, УМСАН, Народного ансамбля Оркон, колледжа культуры и искусств имени Аграфены Макаровой. Ну, на мой взгляд, просто безупречное сочетание. Великолепное исполнение нашей гости. Василена Шарина великолепно исполнила композицию и... Ну и вполне достойно стала победителем своего. Ну, конечно, да. И подтанцовка, которая важно и очень красиво сочеталась, дополнила ее выступление. Ну а мы двигаемся дальше. Друзья, ну хочется отметить, что хедлайнеры, звезды, гвоздь программы замечают, что в Якутии не нужно ничего создавать, здесь уже и так все есть. Они приезжают к талантливым, способным ребятам и готовым работать и развиваться. Все. Передаем слово нашим коллегам на сцене. Хорошо видно, потому что их подсвечивают сейчас. Вот я вам помашу, я вас вижу, всех мы вас видим, и я смотрю, что все улыбаются, всем все нравится. А как нравится нам? Ну, мы продолжаем, да? Ой, итак, настала, знаете, пора начать чествовать наших победителей, услышать и лично поприветствовать тех, кто не побоялся бросить вызов себе и пройти все конкурсные испытания. Я знаю, что развитие спорта в Якутии традиционно возведен в ранг культа и является приоритетным направлением развития. И это правильно. Ведь, как всем известно, именно в здоровом теле живет здоровый дух. А вместе с ним к нам приходит успех в нашей профессии, в творчестве и в личной жизни. И как вы уже, наверное, поняли, первыми на нашу сцену поднимаются победители направления «Двигайся и достигай!». В направлении «Двигайся и достигай»
проведены гонка Всероссийского физкультурно-спортивного комплекса «Готов к труду и обороне». Молодежь Якутия, мы готовы! И конкурс проектов развития молодежного спорта. Целью конкурса проектов развития молодежного спорта стал поиск спортивных проектов с потенциалом реализации в регионе в 4 номинациях. Точка старта, масштаб, дети в спорте, трансформация в спорте. Мы уверены, что соревнования и конкурс позволили проверить не только физические возможности наших героев, но и помогли приобрести им новых и верных друзей. Наши победители достойны аплодисментов, поэтому пусть наслаждаются этими бурными овациями в свой адрес. Но мы продолжаем. Я думаю, что каждая представленная в конкурсе работа достойна внимания. Мы приветствуем победителей конкурса проекта следующего направления «Создавай и воплощай», который включает в себя конкурс изобразительного искусства «Акцент». Конкурс на лучшие сценарии короткометражного фильма. Конкурс цифровых художников «Дыхание зимы». Организаторами конкурсов выступили Якутское художественное училище имени Романова, кинокомпания «Сахафильм» и компании, занимающиеся цифровыми технологиями. Дорогие друзья, мы горячо поздравляем вас с победой! И рады, что участие в конкурсах стали для вас прекрасной возможностью обрести опыт, постичь еще раз бесконечную радость творчества. Творите, воплощайте в жизнь самые смелые идеи и проекты. И помните, что творчество является главным орудием человека в преобразовании мира. Ну а сейчас пришла пора наконец-то узнать, чьи имена будут в самое ближайшее время блистать на афишах и билбордах. Надеюсь, не только нашей республики, но и всей страны. Направление «Воплощай и вдохновляй» — это конкурс молодых, ищущих, любящих музыку, песни, танцы. Они — новое поколение, живущее в 21 веке, новое поколение России, своим творчеством прославляющее наш любимый край и нашу родную страну. Руководитель продюсерского центра ВК Рекордс выступил экспертом направления «Воплощай и вдохновляй» и рассказала участникам, как продвигать свои треки в музыкальном лейбле. И молодые артисты ВК Рекордс выступили перед начинающими коллегами по цеху и поделились своим опытом работы с ВК Рекордс. Ну что ж, мы поздравляем победителей всех 3 направлений. Сегодня в Центре спортивной подготовки «Триумф» состоялся день вашего триумфа. День, который наверняка останется в вашей памяти на всю оставшуюся жизнь. А я, знаете, поддержу наших зрителей, потому что они так пытались нас переключать. Итак, давайте еще раз. Молодцы! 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 Итак, мы увидели первых победителей фестиваля «Мусустар-23». Как мы поняли, это спорт и креативная индустрия. Давайте вот так обозначим общим словом. Доброта, отвага составляют основу мужества. Физическая стойкость, крепость духа, сила воли – это качества, которые мы воспитываем в себе, следуя заветам предков. Мы также присоединяемся к поздравлениям победителей всех первых 3 направлений. Действительно, для них это триумфальный день. Да. Итак, друзья. Но мне хочется буквально пару слов сказать о наших ведущих. Это Евгений Байден, победитель в направлении топ-ведущий, и Надежда Ангарская, наша звездная ведущая. Мне кажется, у них просто прекрасный тандем сегодня. И мы сегодня наслаждаемся их творческим дуэтом. Очень неплохо наш Женя дает достойный, сказать, отпор Наде, потому что Надежда — это, конечно, звезда масштаба всей страны. Ну, прекрасно. Мусустар просто на практике уже дает молодым людям возможность творить на всероссийском уровне. И вот к нам выходит Ксения Дудкина, одна из приглашенных звезд спорта нашего фестиваля. И мы ее, конечно же, приветствуем. Мы уже знаем, что наши спортсмены поработали с якутянами юными.
Всем привет! Как вас много! Какие вы все красивые! Какие вы все счастливые! Я очень рада, что МУС УСТАР поддерживает спорт. Спорт – это школа жизни. Правильно? Всем желаю заниматься спортом. Обязательно. Я очень люблю Якутск. Я люблю сюда возвращаться. 7 лет назад я здесь жила. Я здесь училась. Я здесь училась, я здесь работала, я нашла здесь лучшую подругу, я нашла здесь любовь. Чувствуется волнение Ксении, дрожь Я в очень речи. люблю этот город, я очень люблю народ. Я вам всем желаю здоровья, терпения, двигаться вперед, никогда не останавливаться. Вы такие молодые, красивые и амбициозные. И это очень-очень классно. Наверное, такое же волнение она испытывает на всех Я надеюсь, соревнованиях. вы все знаете девиз МУС УСТАР. Это какой? Якутия вперед! Да, давайте еще раз. Якутия! Молодцы! Я вас всех люблю, целую и рада буду вернуться к вам снова. Очень искренние слова из уст олимпийской чемпионки по художественной гимнастике в групповом многоборье Ксении Туткиной. Она, оказывается, наша землячка, я даже не знала. Якутия вперед, и мы присоединяемся к словам Ксении. Якутия должна двигаться только вперед. Физическая стойкость, крепость духа, сила воли – это качество, которое Вот так мы вот фестиваль воспитываем МУС УСТАР в себе, объединяет звезд и следуя спорта, заветам и креативной индустрии. И сегодня нас ждет, уважаемые телезрители, просто шикарная программа. Пользуясь моментом, хочется еще немножко такой анонс сделать, отсылку. Поэтому в ближайшие 2 часа будьте с нами, не уходите от экранов. С экранов мы будем вам открывать занавес по чуть-чуть. И вот сейчас мы вновь перемещаемся на сцену. Внимание! Это история каждого из нас. И начинается она с личной ответственности над своей судьбой. Одухотворенные чувством полета, влекомые светом мечты, словно стая птиц, мы летим навстречу судьбе. И пока мы будем стремиться вперед, сохраняя и приумножая великие ценности наших предков, никогда не прервется круг жизни. Мы Ну а мы выбираем сейчас все полет. наслаждаемся выступлением одной из самых зажигательных ярких звезд якутской эстрады. Пока не буду называть кто, вы сами сейчас увидите. И, мне кажется, будете даже подпевать вместе с нами. Да, на сцене начинается танцевальная композиция, и звучат слова знакомого голоса для всех ценителей творчества исполнителей якутской эстрады. Очень харизматичная, невероятно энергичная Умсура и ее песня «Махсоголлар». Ну, давайте уже ее не перебивать, а вместе слушать, заряжаться этой энергией. Чинянова, родом из Мегино-Кангаласского улуса. Она родилась в селе Мата, кстати, совсем небольшое село, в большой дружной семье Марфы Дмитрия Чиняновых, 4-м ребенком, единственной дочкой. Представляешь, и один из ее братьев является Семен Чинянов, один из самых известных звездных продюсеров, вот, кстати, с которым они определили ее творческий путь, ее музыкальный стиль. Ее имя, кстати, означает привлекательное, притягательное.
Белая удоганка – покровительница богатырей. Софу Мсуры, ее псевдоним ей очень подходит, потому что ее в детстве, да и сейчас окружают одни братья. И вот свою песню она уже теперь посвящает не только своей семье, братьям, а на весь стадион ТРИУ. Да, это песня «Соколы», это ее, она считает, ее визитная карточка. И великолепное исполнение было прямо сейчас на ваших экранах. И наши коллеги присоединяются к нам. И на сцене Евгений Байдин и Надежда Ангарская. Давай продолжим, я думаю, что все в нетерпении. Сегодня на главной сцене фестиваля «Мус-Устар» мы рады представить творчество наших участников. Итак, встречайте обладателя гран-при танцевального конкурса «Созвездие танца» Ангелина Остапенко и Юлия Мещерякова, руководитель Нарияна Неустроева. Ну вот уже мы приветствуем далее победителей танцевального направления. Конкурс «Созвездие танца 2023». И солистский ансамбль танца «Золотинка» Ангелина Остапенко и Юлия Мещерякова представляют вот дуэтную постановку «Ход королевы». Они, кстати, из поселка Усть-Нера, Айнеконского района. Вот такая вот интересная география сегодня у наших творческих музыкальных номеров. Автор этого удивительного, интересного танцевального номера и хореограф ансамбля по совместительству, да, Нарияна Неустроева, рассказала нам, что танец является ее дипломным проектом. И переделан проект специально под участие для фестиваля «Мус-Устар». И про своих подопечных девочек, которые сейчас на сцене, она говорит, что они безумно трудолюбивые, достойно выступили на конкурсе. Но что мы и видим. Любой дуэт, любая танцевальная, музыкальная композиция, любой номер, который сегодня достоин быть в программе финального шоу «Мус-Устар», это, конечно, результат огромного труда целой большой команды. Да, несмотря на то, что сцена большая, небольшой, но при этом небольшой дуэт не кажется маленьким. Он создает полный масштаб выступления и покрывает своим творчеством, энергетикой, всю сцену. Дуэт, постановка началась со степа небольшого и перешла в такой более активный, более энергичный контемп с хорошим маршевым звучанием. Этот народный ансамбль «Золотинка» уже не впервые участвует в фестивале. В прошлом году они взяли лауреатство второй степени. В этом году уже одержали победу. С чем мы их поздравляем. Да, на сцене выступали Ангелина Остапенко и Юлия Мещерякова с композицией «Ход королевы». Великолепное исполнение. Девочки молодцы. Победители конкурса «Созвездие танца 2023». На протяжении всего нашего финала будет выступление многих звезд, приглашенных артистов. Ой,
Давайте сейчас я его представлю. Это гран-при вокального конкурса «Сулустар» Павел Николаев, Нерубинский район. Пока послушаем его прекрасный голос. Не мечтал до зари, с друзьями ты не бродил по широким проспектам, значит ты не видал лучший город земли. Песня плывет, сердце поет эти слова о тебе. Наши прекрасные зрители, которые находятся в Триумфе сейчас, поддерживают танцем великолепное исполнение этой известной песенной композиции. Но Нерубинский улус сегодня нас поражает. И радует, что самое главное. Да, удивляет талантами. Да, и образ Павла Николаева добавляет вот эту энергетику прошлых времен. Да, вот. Ретро. Модный человек, который идет по центру столицы. И поет патриотическую песню, да, о столице своей любимой страны. Телезрителям напомним, это обладатель гран-при вокального конкурса «Сулустар» фестиваля «Мусустар», представитель Нерубинского района Павел Николаев. Ну, наши большие, просто огромные аплодисменты, овации сегодня адресуются ему. Удачи, и пусть это станет большим стартом. Да, для молодого исполнителя, и огромная благодарность его наставнику, заслуженной артистке Республики Саха-Якутия Анастасии Готовцевой за отличную подготовку настоящего молодого артиста, который будет радовать наши сердца, взоры, наш слух якутской эстрады в течение всей своей карьеры. Ну а теперь давайте послушаем наших ведущих на сцене. Лучшие представители молодого поколения нашей республики и страны, лучшие наставники и педагоги, которым не безразлична судьба нашей Родины с гордым названием «Россия». Начальник главного штаба Всероссийского военно-патриотического общественного движения «Юнармия», олимпийский чемпион, трехкратный чемпион мира, 8-кратный чемпион Европы, заслуженный мастер спорта России Никита Нагорный. Сейчас весь Триумф приветствует Никиту Нагорного. Привет, Якутск! В первую очередь хочется поблагодарить вас за ваши эмоции, за вашу энергию и драйв, который вы передаете. Общаюсь сейчас со всеми артистами, кто выходит на сцену, и говорят, с такими зрителями, конечно, уходить не хочется. За это вам низкий поклон. Я впервые... Ну вот как, скажите? Успел Никита успел на финал нашего фестиваля «Мусустар». Кто сегодня был на сцене и еще будет. Честно признаться, я впервые приехал к вам в гости, и для меня эмоции просто невероятные. Такая душевная и теплая атмосфера. Я, конечно, был немного, сейчас второй день только, но тем не менее пытаюсь, так скажем, окунуться во все ваши традиции. И даже вчера мы по спорту практически по всем пробежались. Кто умеет делать якутскую вертушку? Так вот, якутская вертушка за 2 минуты рекорд 72 раза. Ой. У меня рекорд пока что 1. Но я чувствую всем телом, как я ее научился. Рекорды у нас. Спасибо большое за то, что сохраняете эти традиции. Вот зал сегодня просто искренне принимает каждого, кто выходит на сцену.
Не каждый день увидишь олимпийского чемпиона. Да, призера. знают их только там по телевизору, Да. на слуху, но при этом вживую увидеть настоящую звезду очень интересно и значимо для каждого из нас. Начальник главного штаба, я хотел бы пригласить их на эту сцену. В рамках фестиваля прошли презентации Давайте поприветствуем военных их высших теплее. образовательных учреждений. Наша молодежь, наши лидеры. Вручение республиканской премии «Доброволец Якутии» также организовали на участие на фестивале детей участников специальной военной операции. А также в рамках фестиваля прошли волонтерские акции «Письмо солдату». Поэтому юнармия один из активных самых участников. Да, их фестиваля. отмечают обязательно в нашем сегодняшнем фестивале «Мус-Устар», потому что основной принцип фестиваля в 2023 году – это патриотическое воспитание и любовь к родине. Молодые, юные предармейцы таким детским юным голосом приветствуют своего начальника штаба. Всем успехов и хорошего дня. Спасибо. Ну что ж, мы двигаемся далее, дорогие друзья. И у нас продолжается финальное шоу фестиваля «Мус-Устар 2023». И вот мы уже на сцене видим следующих участников звездного нашего шоу. И на сцене Юта Секретова, Дмитрий Келлер, ансамбль «Служба 02». «Флаг моего государства». Такой тоже патриотичный, невероятно красивый номер. Давайте послушаем. Моя судьба, моя мечта, моя война, моя любовь, моя весна, и я стена. Отчизны сын, страны солдат, так было 100 веков назад. За друга друг, за брата брат, мир этим свят. И каждый свой зажигает очаг, и каждый свой поднимает флаг. И наши души сердец костры, как во тьме маяк. Я снова делаю шаг, я поднимаю свой флаг. Сквозь злые ветры тревог и неверия царства. В этом бою я строю. Надо отметить, что этот вокальный ансамбль «Служба 02» Министерства внутренних дел по Республике Саха-Якутия под руководством начальника культурного центра ведомства, капитана внутренней службы Юта Секретовой, вот, которая как раз сейчас стоит и исполняет в качестве солистки, очень известен у нас в республике, и многие вот государственные масштабные события у нас проходят именно с их участием. А Юта, вот, которая прямо сейчас исполняет свою партию, она является их руководителем. Буквально вчера она была на службе, сегодня она уже на сцене. На сцене. И это то, что я отдам во славу жизни сыновьям. Победы, веры, добрый знак, российский стяг. Я снова делаю шаг. У ансамбля «Служба 02» очень большой, очень разнообразный репертуар. Они исполняют и патриотические песни на русском и якутском языках, и эстрадные, также на многих языках нашего государства и всего мира. Вокальный ансамбль «Служба 02» является неоднократным участником праздничных концертов органов внутренних дел в Государственном Кремлевском дворце, даже они выступали, и лауреатом всероссийских конкурсов МВД России. Великолепный номер просто. Аплодируем беззвучно, но в сердцах мы аплодируем нашим исполнителям Юте Секретовой, Дмитрию Келлеру, ансамблю «Служба 02». Аплодируем великолепное исполнение и провожаем в том числе и представителей движения «Юнармия».
в этом блоке. И впереди нас ждет трансляция. На нашей онлайн-трансляции будет видеопрезентация следующих треков нашего сегодняшнего фестиваля Мусустар по разным направлениям. Продолжается парад победителей фестиваля Мусустар в 21 столетии. Качественное образование, педагоги и наставники являются верными проводниками на пути к определению творческого и интеллектуального потенциала молодежи, к развитию ключевых компетенций, необходимых в современном мире. 2023 год указом президента России Владимира Путина объявлен Годом педагога и наставника. Миссия года – признание особого статуса педагогов, в том числе выполняющих наставническую Сейчас будет объявление деятельность. победителей второй тройки направлений. Это перспектива в познании, стартует к бизнесу и дипломатии. Вот такое разнообразное направление охватили традиционно, как и каждый год. Наша коллега-корреспондент во время трансляции рассказывала о игре на стенде «Дипломатия». Интересная игра, которая была изобретена одним из представителей. Надеюсь, вы видели. И сейчас на сцене «Триумфа» на финале нашего фестиваля Мусустар происходит великолепное исполнение на полотнах юной исполнительницы. И выступает также известная очень в своих молодежных кругах звезда якутской эстрады, артистка Кокитока. Она сегодня тоже представляет свой уникальный номер. Ее зовут Аина Илларионова. Под псевдонимом Кокитока она исполняет песню «Ты нахан», что означает «ты живой». Нас впечатляют, конечно же, цифры нашего фестиваля. Как уже было сказано, если 9 тысяч это офлайн участников, то онлайн это больше 200 тысяч человек со всех районов республики, всех городов республики, нашего региона. Впечатляет, друзья. Кокитоки сегодня помогают исполнять этот замечательный номер воздушные гимнасты Государственного цирка Республики Саха-Якутия имени Сергея Мартура Старгоевых. Тоже самая талантливая творческая молодежь у нас сегодня работает в цирке. И прекрасно, что наш фестиваль становится площадкой для их совместного творчества. Да, их можно наблюдать не только на сцене цирка, что самое главное, да, их творчество, их умение, их стремление, да, в развитии своего навыка, оно выходит за пределы своего цирка и выходит на такие большие фестивали для поддержки молодых и юных дарований в разных направлениях. Универсальность артистов подтверждает еще лишний раз их профессионализм. Давайте я расскажу о том, что Аина Илларионова Кокитока, обладательница приза зрительских симпатий вокального конкурса «Соло Стар» фестиваля. Одна из звезд нашего фестиваля. Браво, Аине, браво. Прекрасно. Но мы двигаемся дальше. Мы продолжаем под ваши бурные аплодисменты, потому что есть еще кого наградить. И ого-го, сколько эмоций мы сегодня получим. Итак, направление «Перспектива в познании» был впервые в этом году. Как раз те направления, о которых мы говорили минуту ранее. Мусустар. Приурочено оно к Году педагога и наставника в Российской Федерации. Приветствуем победителей направления «Перспектива в познании». «Перспектива в познании» — это деловая игра Мусустар, педагог будущего поколения Якутии и профориентационная площадка «Территория. Молодые профессионалы». Педагогов презентованы площадки «Территория. Молодые профессионалы» и деловая игра Мусустар, педагог будущего поколения Якутии. Как уже отмечал Андрей Владимирович Тарасенко, идейный вдохновитель, автор этого фестиваля, о том, что его особо впечатлили в этом году молодые педагоги, которые приняли самое активное участие, и именно это направление. Безусловно, наставничество в педагогике имеет огромную роль, важное значение. И прекрасно, что наставничество у нас тоже входит в программу нашего фестиваля. Готовая на диалог, ответственная друг перед другом, может вести общество по пути постоянного развития.
Итак, встречаем победителей направления «Дипломатия». Стартуй к бизнесу направления победители тоже прошли. Далее мы приступаем к дипломатии. Здесь была деловая игра «Дипломатия молодежи» и интерактивная площадка «Игры народов России». Дорогие друзья, поздравляем вас с успешным результатом. Перед вами на экранах достижениями. уже победители Будьте всегда своих такими же направлений. оптимистичными и Вот они целеустремленными. выходят с Удачи вам и флагом процветания. родного МУСа, либо города. И мы присоединяемся к поздравлениям всех зрителей, победителей направлений, и дипломатию, и стартуй к бизнесу, и перспективу в Познании. Ребята молодцы, защитили свои проекты и победили в этих номинациях, в этих направлениях. Желаем им всех успехов, творческих, профессиональных, чтобы они реализовали свои проекты, свои стремления в будущем. В направлении «Стартуй к бизнесу» прошли бизнес-игра «Команда моей мечты» и деловая игра «Бизнес-битва». Ну, бизнес – это часть современной жизни, современных реалий, поэтому помимо вот традиционных кино, музыка, спорт и педагогика, прекрасно, что и бизнес у нас сегодня есть в программе. Потому что в какой бы сфере ни работал молодежь, но бизнес лишний точно не будет. Да, конечно, это да. Старт новых проектов, это развивать свою республику, это поднимать уровень жизни своих земляков. И становится источником вдохновения. Видим, что флаги у нас выходят разнообразные, то есть и северные улусы, и центральные. Ну а мы сейчас далее приветствуем наших следующих участников финального шоу. Победитель конкурса «Учитель большой страны» в номинации «Самый вдохновляющий педагог», блогер России. Полуфиналист всероссийского конкурса «Топ-блог». Встречаем! Наталья Сморыгина к нам присоединяется. Интересно, учитель и блогер. Два в одном. Уже не чувствуется такое волнение, как у Ксении Дудкиной. Я могу вам сказать, что хедлайнеры Ей легче, да. Она блогер, это видно. со всех концов страны. И все эти дни мы общались, создавали совместные проекты, разговаривали и строили планы на будущее с педагогами Якутии. Знаете, к какому выводу вы пришли? Нам не страшно за будущее российского образования, потому что оно в их руках. И мы хотели бы сказать огромное спасибо всем организаторам фестиваля. Надела якутский оберег красивый. Обратите, пожалуйста, внимание. А еще спасибо каждому из вас, потому что Мусустар – это вы! Благодарим всех зрителей, которые присутствуют в триумфе, поддержкой выступающих, поддержкой победителей по всем направлениям, своей энергетикой, аплодисментами, криками, потому что отличное мероприятие, да, чувствуется позитив, только позитив сегодняшнего мероприятия. О, Наталья выучила даже нашу Уруя и Хаву. Прекрасно. В Барнаул уйдут наши возгласы. Надеюсь, привезет туда. Да, в Барнаул привезет и не раз уже будет там звучать. Спасибо большое Наталье Сморыгиной за самому отличную вдохновляющему педагогу-блогеру России. Прекрасная ипостась. Ну а мы сейчас вот провожаем парад победителей. Продолжается. Мы двигаемся дальше и приступаем уже к следующему, тоже не менее интересному направлению. Да, очень современное направление сейчас нас ждет, без которого в наше время, в нынешней ситуации, в нашем развитии просто невозможно. Давайте проводим их бурными аплодисментами. Ну и, конечно, еще раз присоединяемся к поздравлению всех победителей в номинациях «Перспектива познаний», «Стартуй к бизнесу» и «Дипломатии». Молодые, энергичные, только вперед. Вы Якутия, и только вперед. Друзья, ну а пока есть буквально 2 секунды, давайте словами благодарности еще раз отметим наших партнеров. Эльга Уголь, ВКонтакте, группа ВИЗ и авиакомпания Якутия. Вот эти прекрасные компании сегодня, вот как раз они сейчас на экранах ваших. Благодаря им у нас сегодня есть Мусустар. Мы понимаем, какой это уровень, какой масштаб. Каждый экран, вот каждая лампочка, как говорится, горит сегодня. Каждый гость сегодня сидит и лицезреет или по телевизору, или в триумфе, благодаря вот этим нашим компаниям, партнерам. Так что им огромное спасибо.
как величие родное меня Очень интересная охватывало творческая вдруг. композиция, весь финальный такой Непостижимое концерт. смятенье. Интересная программа Ни сегодня у нас широты и представлена. долготы. Экраны, которые, на которых изображены, да, весь видеоряд олицетворяет такой как раз ледоход. Ледоход, да. Мус Устар, вот прям в переводе, олицетворяет название, да, нашего сегодняшнего фестиваля. И все сопровождение, все видеосопровождение, оно очень, очень реально отражает настоящий ледоход. И основной площадкой проведения фестиваля вот уже 3-й год подряд, как мы видим, становится Центр спортивной подготовки «Триумф». Там у нас сегодня организованы тематические площадки, видеостудии для прямой трансляции и создание контента для молодых блогеров, многоуровневая главная сцена. Установлены очень интересные арт-объекты. Так что в следующий раз, уважаемые телезрители, если у вас будет возможность попасть на этот фестиваль, идите, не раздумывая, сколько бы вам ни было лет, Да. потому что лишним точно не будет. Хотя сейчас мы наблюдаем, что зрительных свободных мест очень мало, но все-таки рекомендуем посетить мероприятие Мус Устар 2024, когда он в следующем году обязательно состоится. И вместе с вами мы будем наблюдать над развитием этого фестиваля. Если в 2021 году на прилегающей к спорткомплексу территории для выступления олимпийской чемпионки Алины Загитовой был специально залит каток, в 2023 году мы, конечно же, уже сегодня ждем с нетерпением Камилу Валиеву, нашу сегодняшнюю звездную гостью. Ну и в рамках треков проходят не только вот шоу, финальное представление, а еще и мастер-классы и деловые игры. Они уже прошли, по их итогам мы сегодня видим и участников, и победителей. А участником может стать каждый желающий в возрасте от 14 до 35 лет. Для участия всего лишь необходимо было зарегистрироваться на сайте фестиваля, то есть это доступно для каждого жителя нашей необъятной страны, родины, республики. И те, кто не смог принять участие на фестивале, наблюдали наши мероприятия в формате онлайн, что тоже очень удобно, потому что, не выходя из дома, из своего региона, города, села, можно стать полноценным участником нашего фестиваля. И, к примеру, 2 года назад фестиваль в прямом эфире посмотрело 130 тысяч человек, а ко второму Мусу Стар уже присоединились более 200 тысяч человек зрителей. Но цифры растут, масштаб растет. Мы очень надеемся, что и победители, дипломанты, те люди, которые соприкоснулись в какой-либо сфере с нашим фестивалем, будут действительно творителями истории, творителями будущего нашей родной Якутии. Якутия вперед! Если в 2021 году тематических треков насчитывалось всего лишь 9, то в 2022 году, уже на следующий год, увеличил это количество 113, а в этом году уже во все направления были включены еще 2 – волонтерство и дипломатия. И все конкурсы, спортивные состязания по всей республике, как правило, проходят в течение месяца, предшествующего финалу. И основные тематические направления Мус Устар в целом остаются прежними. Это IT-технологии, искусство, танцы, мультипликация, кинематограф, бизнес, журналистика и многое другое. Наша коллега Надежда, как и говорили ранее, включалась с разных площадок, в том числе в этом году она включалась в площадке «Экология», в котором она вместе с нашими коллегами-ведущими рассказывала про экологические привычки. И мы поддерживаем нашу коллегу, которая использует вместо пластиковых бутылок уже свою личную персональную бутылку для сока, воды, чая и тому подобное. И эти экологические привычки входят в нашу жизнь. И каждому гостю на входе в наш сегодняшний, в «Триумф», на наш сегодняшний фестиваль, на финал фестиваля Мус Устар вручали шопер, экологически чистый, да, шопер, чтобы не пользоваться пластиковыми пакетами. И теперь у нас в том числе и нам подарили этот шопер с логотипом Мус Устар 2023. Но вы сейчас на экранах увидели музыкальную композицию под названием «Я покажу свой мир». Эта пластическая композиция создала нам образ будущего цифрового такого человека, который
и живая душа, и матрица одновременно. Ну, потому что без цифры мы уже сейчас, ну, никак, да? В нашем современном мире вообще да. просто никак без цифры. Даже мы, несмотря на то, что ведя трансляцию онлайн, мы отключили свои телефоны. Но хочется протянуть свои руки за телефонами и посмотреть, что происходит в сети. Да, в сети. А давайте сейчас обратим внимание на наших коллег на сцене. И сейчас у нас идет очень интересный процесс начался, друзья. Мы в цифровом потоке знакомимся с виртуальной девушкой Аита, которая хочет показать нам свой мир цифровой. Айта, привет. И вот ведущий И с мы ней тебя общается. приветствуем, Айта. Можно задать тебе вопрос? Да, конечно. Мус Устар проводится уже в 3-й раз, но ты, наверное, уже об этом знаешь. Как тебе наш фестиваль? Супер! У вас очень талантливые ребята. Судя по аналитическим данным, у вас высокий потенциал к развитию. Ну, мы здесь согласны, да? Интерактивный, цифровой помощник, А может быть, ты коллега хочешь Айта, пожелать? да, оценивает с помощью аналитических данных Я хочу попросить масштаб участников конкурса фестиваля и творческие не останавливаться на успехи достигнутом. наших Знаю, что конкурсантов. каждый Но из Айта вас это делает еще наш мир созвучно с проще и якутским лучше. именем В девушки этом мы Айта, с да, вами Айталина. похожи друг на друга. И это Что ж, символично спасибо большое, представляет Айта. собой футуристический мир с Всегда национальным рада якутским помочь. колоритом. Ну, А прекрасно сейчас сделали. давайте пригласим победителей следующих направлений. А она еще ведет концерт. Да, она присоединилась к нам. Ну, конечно, в мире цифровых технологий и в эпоху цифровизации просто нельзя никак упускать возможность сохранить традиции. И поэтому, действительно, Аита, она воплощает в себе современный мир с сохранением якутской народности, якутского колорита, который должен тянуться на протяжении всей жизни человечества. Но нам сейчас анонсируют уже победителей очередных 3 направлений. Это мир цифровизации, играй и создавай, и расскажи о главном. Ну, можно это все обозначить как под общим названием цифровой мир молодежи. Да, сейчас на экранах своих вы видите конкурсы «Хакатон», на которых юные участники проводили работу над заданием, которое было выдано прямо в день мероприятия. Многочасовая работа над заданиями, в котором участники показали свои творческие навыки, IT-навыки в создании программ, в создании приложений, в создании определенных схем для выполнения задач в повседневных, ну и уникальных, конечно, задач. На сцене мы видим победителей этого направления мира цифровизации «Играй, создавай и расскажи о главном». Приветствуем, конечно же, всех победителей и участников и благодарим за участие, благодарим за отличные результаты в нашем сегодняшнем конкурсе Мус Устар, фестивале Мус Устар, и в направлении, которое полностью соответствует нашей сегодняшней жизни в мире цифровых технологий и в эпоху цифровизации. В рамках фестиваля прошли еще презентации военных образовательных организаций высшего образования Министерства обороны Российской Федерации, а также в рамках направления «Играй и создавай» были проведены соревнования, которые сегодня позволяют развивать новые компетенции, востребованные сегодня в современном мире. И вот победители этих интересных направлений сейчас находятся на сцене. Я надеюсь, что все успехи, которых достигли сегодняшние участники и победители фестиваля Мус Устар, они просто лично каждый обязан применить в своей будущей жизни для того, чтобы развивать информационные технологии, продвигать цифровизацию в нашей республике, для того, чтобы цифра двигалась вперед по нашей республике и на запад, и на юг, и на восток, и главное на север нашей республики, где в скором времени, надеюсь, цифра также придет и будет улучшение только жизненного уклада наших жителей нашей республики. И вот ведущие нам сообщили, что в рамках направления соревнования «Играй и создавай» были проведены 2 тура, первым из которых был проведен киберспортивный турнир Dota Yakutian Championship
3. Так что, дорогие родители, если вы считаете, что сейчас игры это просто так, это уже давно не просто так. Там уже есть целые чемпионаты, призовые фонды, и там тоже нужно много думать, стратегически мыслить. Согласен. Да, рассчитывать свои ходы, что можно, кстати, применить потом и в реальной жизни. Поэтому киберспорт тоже активно включается в программу нашего фестиваля. Да, я надеюсь, что он Имейте будет в виду. развиваться, да, у нас обязательно в Якутске, в Якутии, чтобы мы видели новых звезд киберспорта, поскольку если раньше все компьютерные игры были только развлечения, сейчас это целое направление жизни, это целый жизненный уклад многих молодых поколений, и ребята достигают настоящих успехов. А сейчас я на сцене вижу участников, победителей направления блогинга. Немного покричим, чтобы все знали, что здесь прям круто. Давайте, 3-4, Якутск! Огромное спасибо хочу сказать организаторам Мусустар форум в том, что действительно создали такое классное мероприятие. Мне было безумно приятно участвовать и амбассадором, хедлайнером, как угодно называйте Дэн Блок. Хочется сказать и посоветовать вам, не знаю, такие напутственные слова. Пожалуйста, создавайте команды, творите. Вы безумно крутые люди. Я за 2 месяца последних приехал в Якутск 2-й раз. И хочу сказать, что вы безумно крутой город. Вы безумно крутая республика. У вас просто невероятная природа. У вас невероятные люди. Вы талантливые. И сегодня, когда мы были на лекциях и смотрели, что вы вообще творите, хочется пожелать просто вам удачи, самое главное, не сдавайтесь, и все у вас 100% получится. Якутск, спасибо огромное, низкий поклон, вы действительно безумные люди, спасибо огромное. Алексей Столяров перед вами выступил. большое. Это путешественник, видеоблогер с аудиторией в 4 миллиона подписчиков. А вот такие вот звезды сегодня благословляют молодых блогеров Якутии на путь развития мир блогинга. Алексей Столяров в прошлом году установил мировой рекорд наибольшее количество человек, одновременно стоящих в планке в мире. Мероприятие состоялось в Москве на территории парка Горького. В нем приняло участие свыше 5000 человек. Но сейчас, уважаемые телезрители, давайте насладимся музыкальным номером в исполнении тоже молодой, талантливой артистки Якутии. Природа – живое творение Вселенной. Мировоззрение человека Севера основано на мудрости живой природы. Земли и неба благословением живет человек. Всех и все земля растит. Человек – дитя природы. Мы – дети планеты. Мы – дети Земли. Мы дети планеты, мы дети Земли. Мир даст нам ответы, а ты сохрани. Мы дети планеты, мы дети Земли. Мир даст нам ответы, а ты сохрани. Остановись, слушайся вмиг. Эту песню ветер вдаль уносит. Где-то журчит робкий родник меж корней густых пушистых сосен. Мы дети планеты, мы дети Земли. Мир даст нам ответы, а ты сохрани. Мы дети планеты, мы дети Земли. Мир даст нам ответы, а ты сохрани. Остановись, смотри вокруг. Выше неба, что не видит края. А средь полей солнечный луг. Путни ветви в тайне сохраняют. Наша земля ждет от людей той заботы, что им подарила, как мать больших взрослых детей. Все прощай, что не говорила. Мы дети планеты, мы дети Земли. Мир даст нам ответы,
сохрани. Мы дети планеты, мы дети Земли. Мир даст нам ответы, а ты сохрани. Сайса Рыко, обладательница главных призов и номинаций музыкальных интерактивных конкурсов «Этиген Хомус» и «Санга Ирре». Прекрасная композиция, кстати, и очень интересное танцевальное дополнение. О, да, да. И если да. вы заметили, телезрители дорогие, на заднем фоне Сайсары вышел руками хореографического состава Мус Устар. Ну просто шикарно, очень креативно подошли наши режиссеры, хореографы. Да, 100 человек, 100 человек. Ты даже посчитать успел. Ну, конечно, посчитал, и у меня это в сценарии написано, но 100 человек показали красоту такого люминесцентного творения, и было прекрасно действительно. Да, послушаем наших ведущих теперь на сцене. На протяжении 2 часов и 2 суток. Но мы продолжаем, потому что впереди, конечно же, нас ждет еще много чего интересного. Итак, только заботливые отношения и труд могут наполнить смыслом и душевным здоровьем жизнь человека. Под таким девизом прошло направление «Эко-лидер». И мы рады встретить ведущих молодых экологов бурными аплодисментами! Экология – одна В из рамках главных направления тем нашего «Эко-лидер» фестиваля. был проведен республиканский конкурс среди молодежи «Молодежный эко-лидер Якутии» с целью развития молодежных экологических инициатив, направленных на охрану окружающей среды. Это вам. С целью укрепления в обществе отношения к труду как к благу и повышения престижа труда 2023 год главой Республики Саха-Якутия Айсеном Сергеевичем Николаевым объявлен Годом труда. Эко-лидер, направление «Эко-лидер», в это сегодня в него входили республиканский конкурс «Эко-лидер» и стратегическая игра «Эко-туризм» в Якутии. Мы также присоединяемся к поздравлениям, приветствуем победителей. Цель конкурса – повышение престижа среди молодежи рабочих профессий и социального статуса человека труда. И далее продолжается направление «Поколение профи». Республиканский конкурс «Поколение профи-2023» состоялся в рамках этого направления. Молодежная игра, круглый стол молодежи республики. И сейчас вы наблюдаете на экранах работу целых групп, направлений, в котором молодые участники показали свои знания, провели работу над своими проектами, рассказали представили свои проекты, защитили их, и стали, конечно же, победителями. Очень живое обсуждение мы видим. Люди представляют, и молодые предприниматели там в том числе, люди представляют свои проекты и получают обратную связь, что очень тоже важно. Потому что когда идет объединение с разных сторон людей разных профессий, разных квалификаций, разного уровня, как говорится, развития, то все это объединяется в одно сильное пространство, и все это во имя будущего нашей Якутии. Как говорится, Якутия вперед уже не на словах, а на деле. Да, поддержка наставников разных направлений, она только дополняет любой проект своими работой над особыми нюансами, и который привносит в каждый проект только плюсы. «Твори добро» — это следующее направление в тройке направлений нашего сегодняшнего фестиваля. И в рамках него входили республиканская премия «Доброволец Якутии» и также проходила квест-игра «По следам волонтера». Волонтерство в нашей стране в последнее время очень ярко приветствуется и чествуется на всех мероприятиях официальных. И, конечно же, волонтеры, им огромное спасибо, огромная благодарность за то, что они ведут свою работу чистосердечно, добросердечно. И мы
Мы их только благодарим. Только благодарим. Огромное им спасибо, что они вкладывают свою душу, свои умения, свою работу в то, что делают нашу республику, нашу страну только лучше. Да, действительно, волонтерство развивается быстрыми темпами и у нас в республике. И даже у каждого направления сейчас появляется свое сообщество волонтеров. Волонтер года. В номинации «Волонтер года» представлены Юлия Антонова, город Мирный. И вот номинанты. Валерия Дмитриева, Мегина Кангалаский Улус. Анна Мухаметова, город Якутск. Для оглашения имени победителя в номинации «Волонтер года» на сцену приглашается Винокуров Айлан Васильевич, директор Центра по работе с волонтерами Республики Саха-Якутия. Сейчас мы узнаем имя победителя направления «Волонтер года». И сегодняшний гость огласит имя победителя. Сегодня мы действительно в рамках нашего направления «Твори добро» принимали участие самая активная молодежь нашей республики. И перед вами стоят финалисты нашей первой республиканской премии «Доброволец Якутии». Давайте поаплодируем. Ребята, действительно, это те люди, которые в течение многих лет развивали молодежную политику, развивали добровольское движение у нас в республике. И они сегодня этого заслужили. Давайте еще раз бурными аплодисментами поздравим всех наших финалистов! И весь зал сегодня приветствует волонтеров, добровольцев, людей, которые принимают активное участие в этом направлении. Будет Внимание! оглашена самая волнительная номинация нашей премии. Главная номинация — это «Волонтер года». И, конечно, мы сейчас ждем главный приз, статуэтку нашу. Сейчас давайте еще раз поаплодируем. И кто же победит имя из победителя в представленных главной трех номинации наших «Волонтер года». кандидатов-номинантов? Эта номинация у нас будут вручаться ежегодно самым активным, самым людям, которые, не щадя ничего, себя помогают ежедневно, круглосуточно, людям, которым нужна помощь. Я надеюсь, что сейчас вынесут мне... Я очень надеюсь, что нас услышали, чего мы здесь ждем, потому что нам очень хочется вручить победителю свою заслуженную награду. Мы ждем статуэтку. Итак, друзья, сегодня три Надеюсь, она будет населенных большая. пункта будут представители трех населенных пунктов Якутии будут сражаться за волонтера года. Это Мирный, Мегино-Кангаласский улус и город Якутск. Надеюсь, надеюсь, что премия найдет своего победителя, своего хозяина. На сцене ждут наши коллеги, и представитель волонтерского движения ждет на сцене ту статуэтку, долгожданную статуэтку, которую должны вручить победителю «Волонтер года». И напоминаю, что в этой премии сегодня номинанты «Волонтер года» у нас Юлия Антонова, город Мирный, Валерия Дмитриева, Мегино-Кангаласский улус, и Анна Мухаметова, город Якутск. Кто же станет победителем этой премии «Доброволец года» и обладателем номинации «Волонтер года»? Анна, пожалуйста, сюда подойдите. Давайте, ребята, поаплодируем. Анна Мухаметова. Анна у нас является настоящим волонтером. Она у нас в течение года практически беспрерывно, 24 часа помогает сейчас штабу «Якутия с тобой», который помогает бойцам, находящимся в специальной военной операции. Вот Анна Мухаметова является победителем. Юлия Антонова, она у нас с прямой связи. Это наш номинант. Богдан озвучивает всех номинантов. И Юлия Она у нас является активным членом российского движения детей и молодежи, рассказывает о всех номинантах данной премии. Премии «Доброволец Якутии». А Юлия всем демонстрирует свой телефон. Вот, наши волонтеры, конечно же, сейчас в последнее время бросают все свои силы на помощь территории специальной военной операции, потому что есть и семьи, и детишки, конечно. И на передовой нужна наша помощь. Поэтому вот эти люди, как никогда сейчас, оказывают помощь нашим землякам.
им отдельная благодарность. Безусловно. Просто, да, слов нет за вашу помощь, которую вы оказываете семьям, всем, кому нужна помощь в наше время. Давайте им за это поаплодируем. И мы надеемся, что наш фестиваль станет одним из популяризаторов волонтерского движения, потому что многие, даже желающие показать свою помощь, возможно, не знают, там, куда идти, куда присоединиться. А вот наш фестиваль будет таких людей, такие сообщества популяризировать. И заветная статуэтка на сцене, друзья. Все, внимание. Не теня. Победитель первой республиканской премии в сфере добровольчества «Доброволец Якутии», барабанная дробь, становится Мухаметова Анна! Анна Мухаметова, город Якутск. Николь, как в воду глядела, как в воду глядела. Поздравляем Анну Мухаметову из города Якутска с премией в номинации «Волонтер года». Статуэтка наконец-то дошла, вручается Анне. Да, и Айлан сказал, что это будет ежегодной премией, так что Анна, можно сказать, вошла в историю как самая первая Обладательница, да, премии «Волонтер года». Поздравляем всех номинантов, поздравляем отдельно, конечно же, Анну с получением этой премии. И надеюсь, что всех увидим, и этих номинантов, да и новые лица увидим, в том числе и на следующих фестивалях Мусустар в следующие годы. Валерия Дмитриева и Юлия Антонова также получают свои свидетельства финалиста, потому что они уже среди победителей в тройке. В тройке победителей, да, которых выделили в этом важном направлении. Среди огромного числа. Да, твори добро. Они по-настоящему творили добро своим течением, своим волонтерством. Поздравляем ребят, поздравляем всех финалистов, обладателей призов и поздравляем, конечно же, с их успехом в этом направлении. Аплодисменты звучат от всех зрителей в ЦСКА «Триумф», которые поддерживают всех участников, звезд, гостей своими аплодисментами, криками. Много пришло сегодня гостей, и очень приятно, что на такие молодежные мероприятия приходят абсолютно все. Несмотря на то, что в субботу хочется погулять, отличная погода, весна просто пришла в наш город, долгожданная весна пришла в наш город. И сейчас мы послушаем наших коллег. В первую очередь среди молодежи. Это вселяет уверенность, что у нашей страны большое будущее. Ну что ж, друзья, мы двигаемся дальше. Перед нами вновь удивительные, уникальные номера, прекрасные постановки. И, пожалуй, самый юный участник. И самый милый участник. Светло-пушистая снежинка белая, какая чистая, какая смелая, дорогой бурную легко проносится, не ввысь лазурную на землю просится. В лучах блистающих скользит умелая, средь хлопьев тающих сохранно-белая. Под ветром веющим дрожит, взметается, на нем лелеющим светло качается. Его качелями она утешена, с его метелями крутится бешено. Летит пушистая снежинка смелая, какая чистая, какая белая. Просто молодец. Приветствие Донецкой Народной Республики. С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре. С хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе. А может, она начинается с той песни, что пела нам мать? С того, что в любых испытаниях у нас никому не отнять. С чего начинается Родина? С заветной скамьи у ворот, с той самой березки, что в ополе под ветром склоняясь растет.
А может, она начинается с весенней запевки скворца, и с этой дороги проселочной, которой не видно конца. С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре, с хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе. А может, она начинается с той песни, что пела нам мать, с того, что в любых испытаниях у нас никому не отнять. Ну вот мы видим, что к выступлению телемосту Донецкой Народной Республики присоединился солист Государственной филармонии Республики Саха-Якутия имени Галины Кривошапка Василий Пенигин и детский вокальный ансамбль «Раздолинки» при участии образцового ансамбля «Бриллианты Якутии». Под ветром склоняясь растет, а может, она начинается с весенней запевки скворца, и с этой дороги проселочной, которой не видно конца. С чего начинается Родина? С окошек горящих вдали, со старой отцовской буденовки, что где-то в шкафу мы нашли. А может, она начинается со стука вагонных колес, из клятвы, которую в юности ты ей в своем сердце принес. С чего начинается Родина? Ну, пожалуй, самое искреннее выступление. Да. Одно из самых трогательных моментов. Дорогие зрители, я надеюсь, что у вас, как и у меня сейчас, мурашки от исполнения, великолепного исполнения песни из кинофильма «Щит и меч», с чего начинается Родина. Василий Пенигин и детский вокальный ансамбль «Раздолинки» при участии образцового ансамбля «Бриллианты Якутии» великолепно исполнили эту песню, затронули сердца каждого из вас, и особенно сердца зрителей в «Триумфе», которые слушали это вживую. Ох, это было... Каждый сидит и даже подсознательно, можно сказать, поет. Да, конечно. Да нет, слышно было и то, что подпевали нашим артистам. Давайте обратим вот сюжетную линию на сцене. Мус устар сылыттың жибардах жылғабын. Санныбын куспақта саяғасты алгынан. Ән жолу білгеле таммағын тыяғынан. Күйеғінен женкерер, сып-сырды киеғар. Вот на якутском языке девушка очень лирично рассказывает о приходе весны, о таянии льдов, о том, как расцветает наша земля. И на сцене Кескиль Байшев, кумир, можно сказать, молодежи сейчас. Готовится к выступлению, и зрители даже встают для того, чтобы поддержать исполнителя. Он готовится, по-настоящему готовится к своему выступлению. Но мы скажем, что это номер-сюрприз, друзья. Мы не будем сейчас разглашать, кто ничего, и как. Да, конечно, ничего не говорит, послушаем. только смотрим и слушаем.
bular Uz, muz, üyağı benim mət qılız Qılıbı alıq, atatı alıq Qatılıq ardıdın bardı böt Şirt tımırdarım batışdı böt Sağattan sağattı Bayğaldan bayğalgı Böt morattan morağa geri Üyetten üyağı Uzqa duvara uyalar gö Gün suluklara taslar gö Ararlar gör kanlı gönleri O bu silişlere bol butları Böt hürüye sakat gühe Şinatiyala tağıldığını Barbarı alamayın ciddi Sürekli diken ülke sılcık Sağattan sağattı Bayğaldan bayğalgı Böt morattan morağa geri Üyetten üyağı Вот Каскельбайшев представил микс из своих самых хитовых песен. А мы двигаемся дальше, и внимание. Тематика, музыкальная тематика совсем меняется. Arada garibin Каскель умело воспевает любовь к родине, пробуждает патриотические чувства молодежи и видит, да, что весь триумф стоит просто в буквальном смысле на ногах и поет с удовольствием, подпевает любимому артисту. Bırыңın ağıllı batak səhəngin Atıttardan uratıgın surullu batak qoğanın Sahan qalbı çırdıgın Qaranğanı manatağın Bılıqqa girbit güngün Qahan taqsan sandarağın Kömüs günləri ciddi Gerek kemləri Atılanar elbək tügəni Bələxtə dursa gəryan Kömüs günləri ciddi Gerek kemləri Bütünlü elekkeyleye Olmayacak sürat Tüheretten elmet hayada yehiga Arılkay çağılka arağa Abıral suluğun attara Bastakı kıtestar saharıga Bu keni o büyük postara Kini ere gerede mesyona Kendi figurları kastana Sineme sol busta gölene Oların kereden keni yere Uran ulusan oran tuttu
Bu sirgah görülür günü kerbüde müne bügem Ağam ağatın ağatı Yasinitten atın yakındı Gögülem tanın bileği yolu vamı Bildirdim kanım seni hey Boy bordak sakam seni hey Sakana boya oda sana boya Hodoydan sen bir örüterir hodoy Numara koy bügelerken numara Keskilger haberin numara Sakana boya oda sana boya Hodoydan sen bir örüterir hodoy Numara koy bügelerken numara Keskilger haberin numara Исполнение. Ну вот и мы видим, дорогие друзья, исполнение триады самых популярных молодежных якутских артистов сегодня. Это Кескельбай Шувпансаш, и завершает выступление Киджа, который, кстати, на днях поддерживал наших бойцов в зоне специальной военной операции. Сегодня уже поддерживает талантливую молодежь. Честно признаюсь, я ни разу не слышал исполнения наших ребят, ни разу не слышал, но спустя буквально несколько минут я стал ценителем, и в моем плейлисте, лично в моем плейлисте, появится несколько песен наших молодых исполнителей. Молодцы. Просто отлично поддержали, энергетика зала очень чувствуется. Вставали, подпевали, включали фонари, флаги растягивали. Внимание, слушаем ведущих. Для оглашения имени победителя в номинации «Лучший молодежный район» среди арктических районов Якутии на сцену приглашается Петр Витальевич Шамаев, министр по делам молодежи и социальным коммуникациям Республики Саха-Якутия. Вот министр молодежи сейчас раскроет одну из главных интриг нашего фестиваля. Кто же станет лучшим молодежным районом среди арктических? На самом деле, очень долго планировали, очень долго к этому готовились, и этот день для вас, молодежь республики, это все для вас.
Прошла очень насыщенная неделя. До этого, конечно, были несколько месяцев подготовки, соревнований. Районы делали свои сборные, готовили их и выставили самую лучшую молодежь сегодня на площадке Мусустара. Борьба была очень жесткой, скажу так. И победители на самом деле выиграли не случайно. Вот, например, вот по этой категории Арктический район этот улус сделал невероятное. Он ближайшего своего преследователя обогнал в 2 раза. Поэтому я бы хотел, чтобы вы порадовались за него и похлопали. Оглашение результата Номинации «Лучший молодежный арктический район Якутии» награждается Булунский улус! Браво! Булунский улус, поздравляем от души. На берегу моря Лаптевых располагается прекрасный район. Вручается 1 миллион рублей! И получают они 1 миллион рублей на развитие, да. Поздравляем, поздравляем коллектив. Как рассказывали сами организаторы этого направления, вот эти денежная финансовая поддержка будет распределяться среди молодежи для поддержки их инициатив. Так что что-то... Они заслужили, да, они заслужили эти средства, эти вливания. И мы поздравляем ребят за отличную работу и с получением отличного гранта на развитие своих направлений. Вот, представители делегации, да, выбегают. Давайте поздравим их, отправим лучи через экраны, лучи поддержки, поздравления и разделим их радость. Невероятно далеко находится этот улус, если посмотреть на карте, но просто спасибо, что они сегодня еще с нами и вот получили победу и будут реализовывать свои проекты во имя развития уже родного улуса среди молодежи. Обогнали, да, свои второе, получается, место обогнали в 2 раза. Значит, их проект, он был по-настоящему значимый, вот который, да, следует развивать в своем районе, и который достоин настоящей победы, достоин сертификата на эту сумму, которая поможет развитию своего района, своей молодежи. Очень искренне радуются, просто великолепно видеть достойную победу. Да, достойную победу лучшего молодежного района среди арктических районов Республики Саха-Якутия. Это Булунский улус. Поздравляем ребят за отличную работу. Ну а мы идем дальше. У нас на кону еще следующая номинация, звание. Лучший молодежный район, городской округ Якутии. Уже, ну, как мы предполагаем, из центральных. Да, скорее всего, и на сцене Андрей Владимирович Тарасенко. Главного сегодня победителя и главный приз фестиваля. Я хотел бы еще раз сказать, что глава республики Арсен Сергеевич Николаев утвердил 2 миллиона приз главному победителю фестиваля. Итак, 2 миллиона на кону. И не просто, вот мы решили не подарок все-таки делать, а дать вам деньги, чтобы вы сами распределились, потому что вы их заработали. Это ваш труд, ваш талант сегодня, который вы показали, и вообще раскрыли полностью себя и ваш талант, который сегодня у вас на сцене, вы видели и везде, на треках. И хочу еще раз сказать, что это большой труд сегодня, чтобы достичь каких-то вершин. Давайте скроем пакет. Ну как, волнуйтесь? Все в ожидании главной интриги. Вы знаете, вот мы тоже долго думали, кто же победитель будет у нас в республике, какой район победит. И вот сейчас я оглашаю, мы сами даже не ожидали, но в действительности победитель очень серьезный. Небольшой спойлер. С отрывом большим. Это Мегино-Кангаласский улус. Мегино-Кангаласский улус, браво! Поздравляем, ура! поздравляем. Мы вас поздравляем, да, с победой. Прекрасные выступления ваши, ваш талант, усердие, как сказал Андрей Владимирович, принесли вам вот такую большую, огромную сумму, а главное звание победителя. Вот они, да. Улусов.
делегация Да, Мегино-Конгаласского я хотел бы улуса пригласить главу идут на района сцену также сюда. для получения приза, для получения почести и оваций от сегодняшних зрителей, от всех участников и от всех организаторов фестиваля. Дмитрий Иванович Тихонов, глава Ребята района, награждаются сегодня под сертификатом своим в 2 крылом миллиона подводит к 2 рублей. миллионам своих подопечных. Это молодежные активисты района, как мы видим. Тоже очень рады, видимо, не ожидали. Прошу всех подняться наверх. Вот, острая борьба, жесткая конкуренция, месяцы Ребята, подготовки, давайте бессонные поздравим ночи. И Мегино-Конгаласский район – лучший молодежный район республики. 2 миллиона, победа, ура! Поздравляем ребят Мегино-Конгаласского улуса. Желаем им успехов, дальнейшего развития. Это самое главное, чтобы не стоять на месте, а идти только вперед, поддерживая девиз фестиваля «Якутия вперед». Да, и мы надеемся, уверены в том, что вот эти денежные большие призы будут реализованы во имя нас уже, во имя развития нашей республики. И будем в ближайшее время ожидать от мегинцев хороших проектов, интересных начал, чтобы дальше уже, ориентируясь на них, мы тоже все двигались вперед, брали друг у друга пример, обменивались опытом. Это самое главное и ценное. И именно это предоставляет нам фестиваль Мус-Устар, площадку для обмена опытом, для того, чтобы выявлять победителей и делать их ориентирами, в будущем реализации своих проектов. Все. Жаль, что во время финала фестиваля не рассказывают, какие были проекты, но каждый желающий может зайти на сайт Мус-Устар и посмотреть, что были за проекты и кто стал победителем, в каких номинациях и проектах. Улус вот победил. В действительности настолько серьезно и хорошо подошли ребята с Улуса. И я хочу поздравить Булунский Улус с победой в арктической зоне. Это достойная победа. Вот Андрей Владимирович, как идейный вдохновитель нашего фестиваля, тоже благословляет, поздравляет и арктический район, который победил. Видим, что Андрей Владимирович очень, как говорится, болеет, за всех нас, болеет за всех участников. Как идейный вдохновитель, он прямо хочет уделить внимание свое каждому. Проявить свои знания, реализовать свои планы и идеи. Повезло нашим победителям, безусловно. Но достойная победа, это стоит огромных работ, большого труда. И мы видим вновь на экране те компании, которые нас сегодня поддержали. И наших прекрасных ведущих. Да, Надежда Ангарская у нас изменила образ. На свою родную землю, которую я очень сильно люблю и всегда скучаю по вам, поверьте мне. Главное, знаете, говорить и не заплакать, да? Но я хочу сказать и признаться вам в любви, потому что действительно в Якутии живут умные, талантливые, добрые, отзывчивые люди. Большинство из них мои друзья, которые здесь живут, которые всегда меня ждут. И я с радостью прилетаю к ним в гости. Наша земля полна богатствами, но не только природными, но, конечно, человеческими, потому что вы прекрасные люди. Несмотря на суровый климат, в котором вы все здесь живете, вы добрые, вы отзывчивые, вы настоящие. Ой, у Нади слезы на глазах. Трогательный момент. Настоящие эмоции на финале. Ну и, конечно же, знаешь, весна в Якутии это что-то особенное. Если где-то в центральной России, где-то в Новосибирске, даже уже потеплело, так у нас тепло, когда -20. Поэтому, конечно, весна забирает с собой и придает нам сил. И именно поэтому я переоделась, думаю, буду похожа на белый снег или на снежок. Шикарно. И позвольте мне спеть для вас свою песню, которая называется «Белым снегом». Для вас выступает Надежда Ангарская «Белым снегом». Спасибо. Белым снегом, медленно белым снегом
дорогие телезрители, мы видим, что на сцене собираются все участники, победители фестиваля. В руках у них символ нашего фестиваля – это подснежник. Символ стойкости, силы, пробивного характера, упорства, труда и прекрасной весны. И прекрасной весны, что пришла к нам в город, в нашу республику, в наши сердца пришла весна, и впереди у нас будет только все самое хорошее. В честь нашего праздника победители вокального конкурса «Сулустар» разных лет подготовили для вас подарок «Весна» на Мусустар. Этот мир еще не видел таких, как ты. Солнце луч в нашем царстве из златы. Давай покажем всем, на что ты способен. Создавай все, что просит тебя душа. Воплощай, будто слышал лишь слово «да». Давай покажем всем, чего ты достоин. Снегом замело, скоро растает. Мы все дети из белого края. Но смотри вокруг, кто наступает. Весна, весна на Мусустар. Küçütür süreplerge erel kınarın Dolabı tapalınan topsasırdadır Kömür kurudu küzler en biyi bit Tollukta kerekenler bitin doydunar Topsağa ırı dora haytın doydu var İstin sılas miçer kuhoğa Что ж, дорогие телезрители, девиз фестиваля «Якутия вперед» полностью себя оправдал. Мы, жители и гости республики, верим, что вместе мы сила. Нам всем нужно жить в мире и согласии. Пусть сегодняшний день запомнится нам всем на долгие годы как один из самых красивых и ярких дней. Скоро растает снег, появится теплое весеннее солнце, и в наших сердцах затеплится луч надежды на все самое-самое лучшее. Пусть в вашей душе всегда будет весна. Якутия вперед!